사랑과 은혜가 풍성하신 거룩하신 하나님 아버지 Святой 감사드립니다. Бог Отец, полный любви и благодати, мы благодарим Тебя. 죄로 말미암아 지옥 형벌을 받아 마땅한 저희들 구속해 주시고 천국의 소망 가운데 살아가게 하심을 감사합니다. Мы некогда были достойны вот этого ада, поскольку у нас были грехи, Господь, но Ты искупил нас, Господь, и избавил нас от наказаний, даешь нам сейчас жить, уповая на Царство Небесное. 하나님의 자녀를 삼아 주시고 주님의 몸된 교회 가운데 참여케 하심을 Также 감사합니다. благодарим, Господь, что Ты принял нас как чад Твоих Божьих и даешь нам быть причастниками Церкви Твоей, являющейся телом Христовым. 오직 말씀을 따라서 순종하는 삶을 살아가도록 은혜 베풀어 И 주시옵소서. давай, Господь, Твою благодать, чтобы мы жили только в послушании Слову Твоему. 세상에서도 교회 안에서도 빛과 소금으로서 살아갈 수 있도록 일깨워 주시옵소서. Также, Господь, пробуждай нас, чтобы не только в церкви, но и в миру мы были как соль и как свет. 주일에 저희들 한 자리에 모아 주셔서 감사합니다. Благодарим Тебя, Господь, что воскресный день собрал нас в одном месте. 오늘도 저희에게 필요한 말씀을 열어 주시고 마음 가운데 심어 주시옵소서. Также открывай, Господь, сегодня нужные для нас слова, чтобы они вселились в наши сердца. 날마다 새로운 마음과 새로운 능력으로 살아갈 수 있도록 붙잡아 주시옵소서. Держи нас, Господь, и храни, чтобы мы каждый день жили с новой силой, с новым сердцем. 함께하지 못한 형제 자매들 어느 곳에 있든지 더욱더 주님의 교회를 사모하고 주님의 말씀을 사모하는 심령으로 변화시켜 주시옵소서. Изменяй сердца наших братьев и сестер, которые находятся по разным причинам сейчас вне церкви, Господь. Давай им всегда стремление, желание находиться в церкви, стремиться к Слову Твоему. 흩어져 있는 교회 가운데도 함께 하셔서 그들에게도 필요한 말씀으로 채워 Также 주시옵소서. наполняй нужным Словом, Господь, тех людей, которые находятся в разных церквях сегодня. 이 시간 주 성령께서 주장하여 주시옵소서. И Духом Святым, Господь, руководи. 주 예수 그리스도의 이름으로 И 기도드립니다. во имя Господа нашего Иисуса Христа возносим эту молитву. 아멘. Аминь. 예, 마태복음 5장 찾겠습니다. Давайте откроем Евангелие от Матфея, глава 5, страница 4. 마태복음 5장 13절에서 16절입니다. С 13 по 16 стихи читаем. 5 глава от Матфея, с 13 по 16. Читаем вместе. «Вы – соль земли. Если же соль потеряет силу, то чем сделаешь ее соленую? Она уже ни к чему не годна. Как разве выбросить ее вон на попрание людям? Вы – свет мира. Не может укрыться город, стоящий наверху горы. И зажегший свечу, не ставит ее под сосудом, но на подсвечнике, и светит всем в доме. Тогда светит свет ваш пред людьми, чтобы они видели ваши добрые дела и прославляли Отца вашего Небесного». 예, 오늘 본문은 그리스도인들에게 비교적 익숙한 말씀이라고 생각합니다. Я думаю, то, что мы прочитали этот основной текст, оно сравнительно очень знакомо для христиан. 자, 익숙한 말씀일수록 우리가 놓치기 쉬운 부분이 있습니다. Но есть тут одна вероятность того, что чем больше знакомое слово, мы что-то там упускаем. 예, ма태복음 5장 서두에는 첫머리에는 팔복에 대한 얘기가 나오죠. 5 глава от Матфея, как мы знаем, начинается от Нагорной проповеди, где говорится о 8 блаженствах. 심령이 가난한 자는 복이 있나니 천국이 저희의 것이며. Что блаженны нищие духом, ибо их Царство Небесное. 천국에서 시작합니다. Это начинается с Царства Небесного. 의를 위해서 핍박을 받는 자는 복이 있나니 천국의 저희 것임이라. И затем блаженны изгнанные за правду, ибо их есть Царство Небесное. 고난 당할 때 기뻐하라고 했습니다. 너희의 상이 크기 때문입니다. И сказано, радуйтесь, когда мы проходим через скорби, поскольку велика награда будет на небесах. 그래서 천국부터 상급까지를 얘기하고 있는 거예요. 팔복은. То есть вот эта Нагорная проповедь, то есть вот это о 8 блаженствах начинается с Царства Небесного и заканчивается с наградами, да, на 사실 небесах. 이 8가지 복 속에 그리스도인이 누구인가 하는 것을 담고 있습니다. И на самом деле, говоря о 8 блаженствах, да, там говорится о том, кто такой христианин на самом деле, его истинное лицо. 그리스도인의 삶에 대해서, 그리스도인의 성품에 대해서 말을 하고 있어요. Здесь говорится о
жизни христиан, о качествах христиан. 자, 그리스도인이 누구인가를 먼저 말씀하신 다음에 И после того, как сначала говорится о том, кто такой христианин, 자, 이제는 이 세상에서 그리스도인은 누구인가 하는 걸 지금 이야기하고 있는 겁니다. и затем уже дальше говорится о том, кем же является христианин в этом мире уже. 자, 오늘 드릴 질문은 Поэтому вопрос сегодня, который мы задаем, 세상에서 우리는 누구인가 하는 질문입니다. вопрос такой, кем мы являемся в этом мире? 예수님은 소금과 빛이라는 두 가지 표상을 가지고 설명을 해주셨어요. Вот Иисус применил два символа, да, вот соль и мир, и свет, и объясняет, кто такой христианин. 그래서 그리스도인을 너희는 세상의 소금이다 그랬고 너희는 세상의 빛이니라 이렇게 Вот он говорит 말씀하셨습니다. про христиан, что вы соль земли и вы свет мира. 그래서 이 두 가지 점을 오늘 함께 살펴보려고 Поэтому давайте мы 합니다. остановимся на этих двух пунктах. 먼저 예수님이 말씀하신 순서대로 И как говорит Иисус по порядку, 13절에 너희는 세상의 소금이다 в 그랬습니다. 13 стихе он говорит, что вы соль земли. 근데 소금의 어떤 면을 얘기하고 있는 거죠? Но тут какая сторона соли тут имеется в виду? 소금이 만일 그 맛을 잃으면 무엇으로 짜게 하리요? 이렇게 돼 있잖아요. Вот сказано, если же соль потеряет силу, то чем сделаешь ее соленую? 자, 너희는 세상의 소금이다 그랬을 때 И когда он говорит, что вы соль земли, 너희는 세상 모든 사람을 위한 소금이다 그 말이에요. то есть имеется в виду, что вы являетесь солью для всех людей в этом мире. 그래서 소금이 맛을 내려면은 녹아야 되는 것처럼 그리스도인들은 근본적으로 수고하고 희생할 줄 알아야 된다는 걸 То 얘기하고 есть так 있습니다. же, как соль, да, она должна придавать вкус к чему-то и какой-то пище, то христиане должны уметь жертвовать и трудиться тоже. 어디서요? Только где это? 세상에서입니다. В 세상에서. мире. В мире. 세상에서 희생할 줄 알아야 된다는 얘기예요. Имеется в виду, что на этой земле мы должны уметь жертвовать. 자, 세상에서 희생을 하면은 바보 취급받잖아요. Ну, когда в миру кто-то жертвует, да, его воспринимают как ненормальный человек, а так ведь? 그런데 예수님의 말씀은 Но слова Иисуса 우리는 говорят о том, 세상에서도 소금처럼 녹는 희생하는 삶을 살아야 된다고 얘기하고 говорит о 있습니다. том, как Иисус говорит, да, что в этом мире, да, мы должны, вот как соль, допустим, тает, мы тоже должны уметь жертвовать. 만약 소금이 맛을 잃으면 어디에다 쓰겠느냐? 아무짝에도 쓸모가 없다 그 말이거든요. Если же соль потеряет силу, то чем сделаешь ее соленую? То есть имеется в виду, что она ни на что не годна уже. 그리고 사람들에게 밟힐 뿐이라고 얘기를 И 했습니다. сказано, что люди разве что будут попирать ногами. 예수님 당시에 평민들이 사용하던 소금은 그 바위에서 나는 소금을 말하는 거예요. А во времена Иисуса Христа обычно люди использовали соль. Какую соль? Вот эту каменную соль. 그러니까 그 바위에서 나는 암염이니까 흙하고 섞여 있는 거예요. 불순물하고 소금이 섞여 있는 То 겁니다. есть вот эта каменная соль добывалась в горах, да, естественно, она была с примесью, да, там, с примесью грязи, там еще что-то было в этой соли. Она была нечистой. 그걸 소금으로 사용을 하려면은 깨끗하게 불순물을 정제를 해야 되고 И чтобы вот эту вот соль использовать для пищи, нужно было избавить, очистить ее от всякой примеси. 거기서 소량의 소금을 얻어내는 겁니다. И тогда вот небольшое количество соли добывается 그리고 от этого. 나머지 불순물이 있는 것들은 다 버려야 되는데 А остальную соль с этой примесью нужно было все это выбросить. 이 버려지는 소금이 바로 맛을 잃은 소금이에요. Вот это вот 성경에서 말하는. по Библии как раз это выброшенная соль и есть соль, потерявшая силу. 근데 이걸 어디다가 버릴까요? А куда ее только выбросить нужно? 염분이 있기 때문에 밭에다가 버릴 수는 없어요. А поскольку там есть содержание соли, да невозможно выбросить просто на поле. 그래서 이 소금 이제 소금을 정제하고 남은 것들은 짠맛 그 염분이 들어있기 때문에 그래도 길거리에다가 버려서 사람들이 밟고 지나가도록 하는 겁니다. А после очищения эта соль, да, она все равно сохраняет качество соли, соленой, поэтому ее бросали просто на дороге, чтобы люди проходили и утаптывали эту соль. 그 맛을 잃으면은 무엇으로 짜게 하겠느냐? Если потеряет силу, то чем она будет, к чему она пригодна? 아무데도 쓸데가 없어서 밖에 버리면은 밭에 길가에 버리면은 길거리에 버리면 사람들이 밟고 다닌다 그 말이거든요. То есть, 지금. если она уже ни на что не годна, то ее бросают при дороге, и люди будут попирать ногами, топтать. 우리는 글자로 이해했지만 Вот мы буквально как бы прочитали, 예수님이 поняли. 이 말씀을 하실 때 듣는 사람들은 이것이 무엇인지 정확하게 이해를 하고 듣고 있는 겁니다. 지금. Вот мы прочитали и поняли, да, но то, что когда Иисус говорил эти слова слушателям, они четко понимали, какой смысл
смысл он вкладывает. 왜? 실제로 Да. 그들의 삶 속에서 있는 일이기 때문에 그래요. 경험하는 일이기 때문에 Потому что через 그렇습니다. это они проходили, они все это в жизни как раз испытывали. 만약에 이것을 밭에다가 버리면 밭을 버리게 돼 있습니다. Потому что если такую соль выбросить на поле, поле уже будет ни на что 그래서 негодно. 그래서 길거리에 버리면 사람들이 밟고 다니게 돼 있는 И 겁니다. когда выбрасывать на дорогу, люди будут топтать и проходить. 자, 그리스도인이 이 세상에 살면서 Поэтому христиане, живя в этом мире, 짠맛을 잃는다면 Если 소금으로서 если представим, что мы соли, мы также потеряем силу соли. 이게 무슨 То 말이겠습니까? есть это что означает? 우리는 영혼을 건지기 위해서 이 땅에 존재를 Ведь 하는데 мы же существуем для того, чтобы спасать людские души. 복음의 능력을 상실한다면 Если мы потеряем вот силу благовестия, 복음의 역사를 Да. 경험하지 못한다면 если мы не испытаем вот это действие благой вести, 또 한 가지는요. тогда еще одно. 도덕적으로 깨끗하지 않다면 Если не будем в моральном плане чисты, 이 두 가지입니다. вот как раз две вещи. 복음의 능력을 잃어버렸거나 거룩함을 잃어버린 거예요. Либо потеряли силу благой вести, либо потеряли святость. 이것이 맛을 잃은 소금입니다. Это и есть соль, потерявшая силу. 그래서 입술로는 그리스도인이라고 말하고 То есть устами можем говорить, что мы христиане. 교회 안에 한 자리를 차지할 수는 있는데 То есть в церкви мы можем занимать какую-то позицию, 이미 맛을 잃었습니다. но уже потеряли силу, получается. 세상 속에서 다른 사람들에게도 웃음거리, 비웃음거리가 되고 만다 그 И 말이에요. поэтому чем это заканчивается, что в миру мы станем предметом насмешек. 자, 그런 얘기입니다. Вот о чем идет речь. 그래서 소금이 뭐냐? Поэтому что такое соль? 세상에서 복음을 위해서 희생하고 수고하면서 거룩을 추구하고 그 살아가는 그리스도인의 모습인 거예요. То есть это облик на самом деле христианина, да, который трудится для Евангелия, жертвует собою. Это облик христианина. 그래서 우리는 자신에게 물어야 됩니다. Поэтому стоит, наверное, задать вопрос себе. 그리스도인 개인으로서 나에게 복음의 역사가 뒤따르고 있는가? Вот если я христианин, да, вот следует ли то есть есть ли во мне вот это действие благовестия? 자, 구원받은 이후에 나는 거룩함을 추구하고 살아가고 있는가? То есть после получения спасения, да, живу ли я следуя за святостью? 이것이 소금이라고 하신 말씀이에요. Вот что означает, что мы соль. 그래서 세상 사람들도 우리가 그들과 다르다는 것, 소금이라는 것을 알게 되는 겁니다. И тогда и мирские люди, они узнают, что мы отличаемся от них, что мы являемся солью. 자, 소금은 여러 가지 역할을 합니다. Вот соль играет, имеет разные функции. 썩는 것을 방지하잖아요. Во-первых, он предотвращает гниение, соль. 노아 당시에 온 세상에 죄악이 가득했습니다. Когда во времена Ноя весь мир заполонился всяким злодеянием. 이때 누가 소금이죠? И в это время кто играл роль соли? 노아잖아요. Ной, да? 노아가 소금이었어요, 세상에. Вот Ной был как раз солью земли. 노아는 방주만 지었던 게 아닙니다. Ной строил не только строил ковчег. 유다서에 보면은 당시에 의를 전파했다고 분명하게 기록이 돼 В 있어요. послании Иуды там четко написано, что в то время он проповедовал правду. 하나님의 심판을 준비하면서 끊임없이 복음을 전했던 사람이 바로 노아거든요. То есть он говорил о том, что будет суд Божий, да, и без конца он благовествовал людям, как раз Ной это 그는 делал. 당대의 세상의 소금이었던 И в 겁니다. то время он был как раз солью земли. 자, 에레미야는요. А вот Иеремия, 온 이스라엘이 타락했는데 вот весь Израиль тогда пал. 세상에 에레미야는 소금이었어요. А в этом мире Иеремия был солью. 에레미야 그러면 눈물의 선지자입니다. Когда мы говорим Иеремия, у нас сразу ассоциация, что он пророк, плачущий, да? 이스라엘의 우상 숭배와 도덕적인 타락에 대해서 끊임없이 눈물 흘리며 하나님께 돌아오라고 외친 선지자잖아요. Он был таким пророком, да, который без конца обращался к народу, видевшему, да, что вот весь Израиль пал, идолопоклонство, совершал злодеяние, чтобы народ раскаялся. 하나님의 성전이 있는 예루살렘조차도 И даже сам Иерусалим, где имелся храм Божий, 의인 한 사람도 없었어요. вот там не оказалось ни одного праведника, 에레미야를 제외하고는. за исключением Иеремии. 그래서 에레미야 성경 5장에 Поэтому в книге Иеремии, 5 главе, 너는 예루살렘 거리를 왕래하면서 의인 한 사람이 있는가 찾아보라 그랬잖아요. походи по улицам Иерусалима и найди, есть ли там будет ли там хоть один праведник. 하나님 편에서 볼 때 의인 한 사람이 없었기 때문에 То есть Бог видел, да, что ни одного праведника там нет. 이 예루살렘은
심판당하고 멸망당한 И 거예요. поэтому этот Иерусалим подвергся суду и пал. 자, 소돔성에 Вот в городе Содоме 소금이 있었는데 соль-то была же там. 맛을 잃은 소금이 Но 있었어요. была также соль, потерявшая силу. 누구죠? Кто это? 롯. Это был Лот. 그죠? 자기 자, 가족조차도 소돔성이 멸망할 때 건져내지 못했잖아요. Он даже не мог спасти свою семью, да, вот когда было падение этого Содома. 소돔성을 멸망시키기 전에 하나님이 아브라함에게 나타나셨죠. Вот до падения вот этого Содома Бог явился перед Авраамом, да? 티끌과 같은 나라도 티끌과 같은 죄가 하나님께 묻습니다. 아브라함 얘기합니다. И Авраам говорит, что я как прах даже, да, и спрашиваю у Бога. 소돔성에 의인 50명이 있다면은 심판하지 않으시겠습니까? Ведь ты же не будешь судить Содом, если там найдется 50 праведников. 그 말 끝나자마자 아브라함이 또 의인 45명만 있으면 멸망시키지 И 아니하시겠습니까? как только закончится этот разговор, Авраам тут же приступает со следующего вопроса. А может быть 40 человек там найдется хотя бы праведников? 자신 없어요. То 자신 есть он 없어요. уже не уверен. 40명만 있으면 어떻게 하시겠습니까? Но что ты будешь делать, если хотя бы 40 праведников 자, 어디까지 가는 найдется? 거예요? И доходит до какой 끊임없이 цифры? 하나님께 부탁합니다. То есть без конца он умоляет Бога. 30명만 있으면, Если будет 30 20명만 праведников, 있으면, доходит до 20 праведников. 10명만 있으면 소돔성을 심판하지 않으시겠습니까? А если 10 праведников будет, а ты же не будешь судить Содом? 끊임없이 겸손하게 주님께 То 물었어요. есть без конца он кротость и смирение спрашивает, вопрошает у Бога. 당시에 소돔성의 소금이라고는 롯 하나뿐이에요. А в то время в Содоме был, кто представлял соль? Только один Лот. 근데 어떤 소금이에요? Ну какая это была соль на самом 맛을 деле? 잃은 소금이에요. Соль, потерявшая силу уже. 아무런 Да? 능력이 То 없어요. есть никакой силы не было. 스스로 소돔성을 멸망시킬 때에 스스로 소돔성을 빠져나올 힘도 없어요. И когда уже совершалось падение Содома, у него не оказалось даже силы самому выйти оттуда. 천사가 끄집어내서 Вот 살았잖아요. ангелу пришлось вытащить его оттуда, и он выжил. 아무런 능력이 없는 То есть 거예요. никакой силы не было у Лота. 성경이 신약 성경이 Если взять Новый Завет, 롯이 의인이라고 기록하지 않았다면 그가 구원받은 사람이었을지 우리는 모릅니다. если бы там не было написано, что Лот был бы праведником, да, мы бы, наверное, так и не знали, что он оказался спасенным. 세상이 타락해도 타락하지 않는 그리스도인이 될 필요가 있겠죠. И даже идет падение этого мира, но христианам нужно не поддаваться этому падению. 바다는 짜잖아요. 바닷물 Вот 짜잖아요. морская вода соленая, да? 왜 짜죠? Почему она соленая? 소금물이거든요. Потому что это 소금물. соленая вода. 근데 만약에 바닷물에서 소금을 제거한다면 어떤 일이 А 벌어질까요? вот представьте, что из воды, да, извлекут всю соль. Что произойдет? 바닷물이 썩기 То 시작합니다. есть вот эта морская вода начнет гнить. 완전히 썩어버립니다. Она 나중에는. полностью потом будет полное гниение, будет мертвая. 그리스도인이 주님이 재림하실 때 그리스도인이 하늘로 올라가면 Когда будет второе пришествие Господа, когда христиане все вознесутся на небеса, 성령도 거두어 가십니다. 그때에. и тогда и Дух Святой заберется. 자, 그럼 이 세상은 어떻게 될까요? Тогда что будет в этом мире? 부패와 타락이 가득하게 될 거예요. Этот мир будет заполнен вот этим падением, беззаконием полностью. 그래서 이 세상은 하나님의 심판을 부르는 겁니다. 7년 환란. И поэтому Господь Бог, значит, будет судить этот мир семилетней 우리 скорбью. 그리스도인들은 А мы, христиане, 세상과 달라서 어려움을 겪습니다. мы отличаемся от этого мира, вот поэтому проходим через трудности. 세상은 우리를 불편해하고 달가워하지 않습니다. То есть мы некомфортны для этого мира, этот мир не приветствует нас. 왜? Почему? 썩는 것을 방지하려고 거룩하게 살기 때문에 그래요. Потому что 그들과 달라서 그래요. Хотим предотвратить всякое тление, гниение, да? Мы хотим жить в святости, отличаемся от них. 근데 소금은 녹아서 맛을 내는 것처럼 Вот так же, как соль, она должна растаять, чтобы была сила. 희생하는 모습이 вкус. 있어야 됩니다. 그리스도인. То есть тоже- 세상에서도 И в этом мире христиане должны уметь жертвовать. 세상에서도 어떤 이익 문제에 부딪히면 조금 손해 보는 쪽을 택하세요. То есть в этом мире, если мы что-то теряем, кажется, да, давайте выберем эту сторону терять, чем приобретать какую-то выгоду. 그리스도인이라고 말하면서 А то говорим, что мы христиане, 돈 문제에 딱 걸리면은 как только сталкиваемся с вопросом с деньгами, 일가 페이카도 손해를 안 보려고 то есть 그래요. не хотим терять даже ни одной копейки. 거기에서 Да?
어떤 그리스도인의 모습이 발견이 Ну, какой 될까요? облик христианина тогда вырисовывается 절대 при 녹지 этом? 않아요. 소금이 안 녹는 것처럼. Вот так же, как соль не хочет таять, так и мы не хотим таять. 스스로 그리스도인이라고 말할지 모르지만 Может быть, да, мы можем говорить, что мы христиане сами, 그 행실은, но а дела его, 돈에 대한 그 태도는 его отношение к деньгам, 복음을 막고 있고 회방하고 вот тем 있잖아요. самым предотвращается благовестие, да, идет издевательство, можем сказать. 그런 그리스도인을 보고 누가 진리를 알고자 하겠냐 그 И глядя на 말이에요. такого христианина, кто захочет узнать истину? 적지 않은 사람들이, 세상에 적지 않은 사람들이 왜 신앙생활을 안 하려고 하느냐라고 물으면은요. Когда задаю вопрос, а почему немалое число людей в этом мире не хотят веровать в Бога? Да? 10중 8구는 그 주변에 부정적인 그리스도인의 모습을 한 사람이 있는 거예요. Непременно, да, скорее всего, вот среди них есть человек, один христианин, который имеет какие-то негативные стороны. 자, 그래서 전도할 때도 희생이 뒤따릅니다. Поэтому, когда благовествуем кому-то, мы должны жертвовать. 너희가 서로 사랑하라 교회 안에서도 А когда призывают братолюбие в церкви, 가족 안에서도 서로 사랑해야 되잖아요. и в семье тоже мы должны любить друг друга, да? 서로 화목한 관계여야 되잖아요. Чтобы отношения были всегда мирные. 근데요, 희생하지 않으면 화목하고 사랑할 수 없어요. Но без жертвы невозможно любить или быть в мире со всеми. 한 알의 밀이 땅에 떨어져 죽으면 많은 열매를 맺는 거예요. Вот так же, как одно пшеничное зерно должно умереть, вот тогда будет много плода. 근데 땅에 떨어져서 죽지 않으면 한 알 그대로 있는 거예요. 안 Но если 죽으면 это пшеничное зерно упало и не умрет, да так и останется в виде этого зерна. 우리를 교회 안에만 두신 게 아닙니다. Но поймите, что Бог нас поместил не только внутрь 세상에도 церкви. 우리를 두셨다는 걸 기억을 해야 Помните о 됩니다. том, что Он поместил нас, и чтобы мы жили в этом мире также. 교회 안에서도 소금처럼 녹아야 되지만 세상에서도 소금처럼 녹아야 되는 거예요. Вот так же, как и в церкви, мы как соль должны таять, так же это мы должны делать в этом мире. 땅에 떨어져 죽어야만 열매를 맺게 되는 То есть 겁니다. нужно упасть на землю, умереть, вот тогда будут плоды. 여기 성경에 보면은 И когда мы читаем Писание, 로마 교회, вот Римская церковь, 고린도 교회, Коринфская 무슨 말이에요? церковь, это о чем говорит? 에베소 교회. Или Ефесская 이게 церковь. 무슨 말이죠? А что это значит? 로마라는 세상 속에 주님의 교회가 있다 그 Что в этом 말이에요. мире под названием Рим есть Божья церковь. 고린도라는 세상 속에 Либо в этом мире под названием Коринф 주님의 교회가 있다 그 말이에요. есть Господня церковь. Вот о 그러니까 чем речь. 교회 안에서도 고린도라는 사회 속에서도 소금이 되는 게 맞는 거예요. Поэтому правильно, чтобы и внутри церкви, и также в этом обществе коринфском мы были солью. 모스크바 교회, Московская церковь. 모스크바라는 세상 속에 주님의 교회가 В 있습니다. этом мире под названием Москва есть Господня церковь. 그럼 모스크바에서 우리는 어떤 존재입니까? Тогда что мы себя представляем в Москве? 소금으로 두신 거예요. То есть 소금으로. Бог поместил нас как соль. 그러니까 말하는 게 다르고 Поэтому речь должна отличаться, 행동하는 게 달라요. поступки должны отличаться, 조금 달라요? немножко отличаться. 완전히 Да, 달라요. полностью должны отличаться. 완전히 달라야 됩니다. Полностью мы должны отличаться. 항상 예의 바르게 말하고 Всегда говорить тактично. 겸손하고 온유해야 Да. 되고 Смирение и кротости должно быть. 이해관계에 맞물리면 내가 좀 손해볼 마음도 가지고 있어야 되는 거고 А если страдает взаимопонимание, тогда лучше я пострадаю, понесу какой-то урон. 차라도 부딪히면 어떻게 해요? 가볍게 차라도 부딪히면 Если вот, 차끼리 машины, допустим, столкнулись на дороге, что вы делаете? 보통 어때요? Обычно как поступаем? Указываем 운전 똑바로 하라고 пальцем. 그래요. 운전 Ну, правильно 똑바로. води машину, там говорим. 틀렸어요. Неправильно-то говорить. 뭘 물어야 돼요? А что нужно спросить? 누가 잘못했느냐는 덜 두 번째 문제고 Это уже второстепенный вопрос. Кто тут виноват? 어디 안 다치셨어요? 괜찮으세요? Вы не ушиблись? 놀라셨지요? Вы, наверное, испугались, вы не ушиблись, все нормально. 그게 맞는 거 아니에요? Разве не это 그리스도인으로서? будет правильно сказать, как христианину? 생각해 볼 일이에요. То есть стоит, наверное, подумать. 신앙생활은 Ведь наша христианская 무슨 жизнь, 큰 일을 하는 데 있는 게 아니에요. она заключается не в совершении каких-то великих дел, 우리의 사소한 일상 속에서 우리는 다른 모습을 보여야 됩니다. то есть в мелочах своей жизни мы должны показать другой облик. 그래서 화목할 때도 И когда идет примирение, 마가복음 9장 50절에 이런 말이 как 있어요. в Марке 9 главе 50 стихе есть такие слова. 너희 속에 소금을 두고 화목하라.
То есть, имея соль, примиряйтесь. 아니 소금을 나. 두고 어떻게 이게 무슨 말이에요? что это 소금을 означает? 두고 화목하라. То есть, имея соль, примиряйтесь. 그리스도인들 형제 자매들 교제하는 가운데 소금을 두고 화목하라. 이 소금이 뭘까? 소금을 두라는 게 무슨 Вот 말이에요? когда идет особенно общение между братьями и сестрами среди христиан, да, примиряйтесь, имея соль. Что это значит? 화목하려면 Для того, чтобы примириться, 누구든지 나를 따라오려거든 자기를 부인하고 그랬잖아요. вспомните слова Христа, который говорил, кто хочет следовать за мной, отвергни себя. 자기 부인이에요. 자기 То есть 부인. отвергнуть себя нужно. 다른 형제하고 화목하게 되려면 서로 사랑하려면 Если мы хотим иметь братолюбие, быть в мире с другими братьями и сестрами, 전제가 자기를 부인하지 않고는 그거는 да, 불가능한 거예요. это будет невозможно, если сначала предварительно мы не отвергнем себя. 젊은 남녀가 사랑할 때에 Когда молодые девушка и парень любят друг друга, 처음에 눈이 멀잖아요. 그죠? вначале глаза бывают слепыми. 그래서 Да? 철저하게 누구 중심이에요? И тогда в центре четко кто находится. 상대방 중심이잖아요. То есть ты смотришь сначала на партнера своего. Да? 나한테 어떤 불편이 있어도 괜찮아요. 나는 Да. 사랑하니까. 그죠? Пусть мне будет какие-то неудобно, невыгодно, но я, прежде всего, он для меня или она, поскольку я люблю его. Да? 이게 보통 처음 사랑하는 사람들의 특징이잖아요. Это же особенность, когда первая любовь особенно 근데 случается. 소금을 두고 화목하라. 그런 말이에요, 지금. Но это как раз и означает, имея соль, примиряйтесь. 소금 자체가 깨끗합니다. Сама соль-то она чистая. 마찬가지로 우리는요. То же самое мы. 주님의 피로 깨끗하게 Мы 죄를 씻긴 새로운 Мы 피조물이잖아요. очищены от грехов благодаря крови Иисуса Христа. То есть мы новое творение 그래서 теперь. 소금은 깨끗하게 하는 일도 합니다. И поэтому соль играет роль очищения также. 출애굽기 30장에 보면은 В исходе 30 главы 그 성소의 분향단에 드리는 향을 만들 때에 вот когда приготавливали вот это курительный состав, да, вот это по святилище, для- 그 만든 향을 깨끗하게 하는 게 뭘까요? вот что как раз делает чистым вот этот аромат? Это 향을 만들 때 소금을 쳐서 성결케 하라. 성경에 이렇게 기록이 되어 있습니다. вот в Библии написано, когда готовите курительный состав, посолите солью, чтобы этот состав был чистым. 지성소 앞에 분향단에 드리는 그 향을 만들 때에 Вот когда жертвенник, то есть курение был, да, перед святилищем, перед святой и святым, когда нужно было приготовить курительный состав, 여러 가지 재료를 가지고 만드는데 туда помещали разный состав, да, 그 разные 중에 필수적인 материалы. 것이 소금이에요. 소금. И самым необходимым было как раз вот это, была необходимость соль. 그 향을 만든 다음에 소금을 뿌리라 그랬어요. И поэтому, когда приготовили этот курительный состав, нужно еще окропить солью, 그렇게 해서 посыпать. 깨끗하게 하라 그랬습니다. Тем самым, чтобы очистить этот состав. 그래서 주님이 우리 속에 들어오시면 구원받을 때 То есть, когда мы получаем спасение, Господь Бог ходит в нас, 그러면 깨끗하게 하는 일을 시작하십니다. и 깨끗하게 тогда 하는 일을. уже Он начинает вот это действие очищения. 그리고 그리스도인들도 사람들을 깨끗하게 만드는 일을 합니다. Также и 실제로. христиане уже на деле делают так, чтобы люди очищались. 그 에스겔 성경 16장 4절에 보면은 В книге Иезекииля, 16 главе 4 стихе, 이스라엘 사람들에게 너희의 난 것을 말하자면은 너희가 원래는 아모리 사람이었다. 즉 부정한 사람이었다 그 말이에요. что при рождении твоем в день, когда ты родилась, пупа твоего не отрезали, и водой ты не была омыта для очищения, и солью не была солена. 너희는 원래 부정한 То есть ты 사람이었다. родился уже нечистым, 근데 имеется в виду. 그래서 너희가 태어날 때에 Поэтому, когда ты рождаешься, 배꼽줄도 자르지 않았고 тебе и пупа не отрезали 물로 твоего, 씻지도 и 않았고 водою не омыли, 소금을 뿌리지도 и не 않았고 осолили, 이런 말이 있어요. и солью не была солена. Вот такие слова. 여기 소금이 Поэтому 그때 당시에 애가 태어나면 соль какую роль играет? Вот в то 보통 время, 유대인들은 애가 태어나면은요. когда у иудеев рождались детки, 자, 배꼽줄을 잘라요. сначала нужно было пуп 자, отрезать. 먹고 사는 게 달라지는 거예요. Все, уже ребенок по-другому получает пищу, так, живет уже по-другому. 엄마의 영양분을 탯줄을 통해서 공급을 받아서 살았잖아요. Вот через пуповину, да, он получал питательные вещества от матери, находясь в утробе, так? 몸 밖으로 А 나왔습니다. когда уже родился, 이제는 자기 입으로 먹어야 а 되는 теперь уже 거예요. своим ротиком должен что-то кушать. 그래서 제일 먼저 애가 태어나면
탯줄을 자르는 И 겁니다. потом, прежде всего, когда рождается ребенок, отрезают 그 다음에 물로 пуповину, 깨끗하게 씻어주는 а 거잖아요. потом уже омывает водою. 이게 뭘 얘기하는 걸까요? Вообще это о чем говорит 우리가 нам? 새로운 피조물로 태어났을 때에 Для нас, когда мы рождаемся новыми творениями, 모든 우리를 더럽게 하는 것과 구별돼야 돼요. то 구별돼야 есть 돼요. от всего, что загрязняет нас, мы должны уже отделиться. 모든 부정한 것들을 다 버려야 됩니다. От всего нечистого 그 избавиться. 다음에 물로 씻는다. Потом омыть водою. 에베소서 5장에 있는 것처럼 물로 씻어 말씀으로 깨끗하게 한다 Как 그랬잖아요. в Ефесянам 5 главе, да, когда очищаются словом, как бани очищения. 주님 Да? 진리의 말씀을 가까이 함으로써 우리는 더 거룩한 삶을 살아가게 돼 있는 То есть, 겁니다. приближая к себе слово истины, да, мы все больше 그러니까 освещаемся. 소금 뿌린다 무슨 말이에요? Поэтому посолить соли что означает? 어떤 병균이나 박테리아가 Чтобы никакие бактерии, 아이에게 микробы 손해를 입히지 않도록 하기 ребенку 위해서 не нанесли вреда. Вот поэтому 그러니까 солью сыпали. 잘 지켜야 돼요. 잘 지켜. Поэтому нужно хорошо сохранить, 주님의 진리로 우리가 양육을 받고 чтобы мы воспитывали через слово истины 그 Господа. 복음의 진리를 지키는 것도 우리 И 몫이에요. поэтому наша теперь обязанность, да, вот сохранить эту истину, благой вести. 에스겔 성경에 빠졌지만은 Вот книги Иезекииля также упущен, но. 그 다음에 기름을 바르고가 있습니다. А потом 기름을 еще 바르고 написано, что вот мазали маслом или 성령의 인도를 쭉 받는 это 거예요. означает, что ты будешь водим Духом Святым. 그리고 강보로 Да? 싼다고 이렇게 돼 И потом 있거든요. пеленами обвивали. 아이는 혼자 살 수 없어요. Ребенок уж не может один выжить. 가족의 Да? 보살핌을 받아야 되는 거예요. Требуется опека со стороны семьи, 교회 забота. 가운데서 교제하는 가운데 Да. 살아가도록 돼 있다 И 그 то же 말이에요. самое мы уже, находясь в церкви, живем, возрастаем, находясь в общении. 그렇게 했을 때 소금처럼 깨끗하게 빛날 수 있는 겁니다. И тогда мы можем светить, как соль, как чистая соль, освещать. 그다음에 소금은 변함이 없어요. И соль, она остается неизменно, не 그래서 меняется. 민수기 18장에 보면은 Поэтому в книге чисел 18 главе 소금 언약이라는 말이나 소금 вот здесь 언약. там слово соль, завет соли. 소금 언약은 영원히 변하지 않는 언약이다 그 И 말이거든요. сказано, что это соли, это вечный, неизменный. 그리고 보통 식단에서 빠질 수 없는 게 소금이잖아요. И особенно вот когда вот в столовой что-то готовят или меню, это всегда там пребывает соль. 음식의 맛을 돋굽니다. То есть она придает вкус пище. 그래서 이 세상에서 그리스도인들은 삶의 즐거움이 가득한 사람이어야 되는 거예요. И поэтому 유익한 есть 사람이 될 수 мы, 있어야 돼요. христиане, живем в этом мире. Вот наша жизнь должна наполнена быть радостью, чтобы мы приносили пользу кому-то. 그리스도인이라고 하면서 늘 만나면 이렇게 하고 있어요. А когда говорим, что мы 눈이. христиане, как все время, когда встречаешься, 늘 глаза 이렇게 하고 있으면 어떻게 해요? опущены в вот таком виде, что это будет тогда? 어떻게 해야 돼요? А что нужно делать? 이렇게 돼야 돼. 이렇게 눈이. Вот так. Открывать глаза. 웃는 눈, 웃는 얼굴, улыбаться, 밝은 В 표정. лице была улыбка, светлое лицо было. 얼굴 보면은 Когда смотришь на лица, 기분이 나빠지는 사람이 있고 좋아지는 사람이 있고. бывает так, что от этого лица настроение у тебя портится, либо настроение 그렇죠. 있죠, поднимается. 분명하게. Так, точно же, да, бывает такое. 밝은 얼굴로 살아가야 소금이에요. Поэтому, если будем жить со светлым лицом, вот это тогда мы соль. 저 사람 보니까 세상이 뭐 살만한 구석이 있는가 보다. Вот когда смотришь на того человека, наверное, стоит жить в этом мире, глядя на него. Есть смысл жизни. 골로새서 4장 6절에 Вот Колоссянам 4:6. 너희 말을 은혜 가운데 소금으로 고르게 함같이 하라. Слово ваше да пребывает всегда с благодатью и приправлено солью. 은혜 가운데서 소금으로 고르게 함같이 말을 하라. 무슨 말이에요? То есть и всегда, чтобы вы знали, как отвечать каждому. Что означает? Говорить всегда, как будто вы пребываете в благодати, приправлены солью. 감사하는 말을 하라 그 말이에요. То есть 감사. говорите слова благодарения. 우리가 그 채소를 다듬을 때에 Вот когда мы работаем с овощами, там чистим. 원래 채소 뻣뻣하잖아요. Вот овощи бывает, допустим, растет прямо, да? 근데 소금 간을 딱 해봐요. Она такая немножко твердая, но когда мы посолим этот овощ, 그 하나도 Да. 튀어나온 게 없어요. то есть там уже ничего не выходит, то есть нечем гордиться этой соли, она сразу становится 여러분 말이 мягкой, поэтому наши слова, 뾰족해가지고 вот когда бывают такие же острые в 다른 начале, 사람을 찌릅니까? да, и мы можем этими словами уколоть другого человека. 그건 그리스도인다운 말이 아니기 때문에 그런 거예요. Почему это происходит? Поскольку он говорит слова, не подобающие христианам. Вот. 혹은 칼로 찌름같이 함부로 Либо, 말하거니와 скажем, резко, как будто мы ножом поработали.
거듭난 사람은 말부터 달라요. Но 말부터. рожденный человек должен уже меняться со слов своих, да? 혀가 칼이 되면 되겠습니까? Можно ли допустить, чтобы язык был как нож, как меч? 자, 싱거운 것이 소금 없이 어찌 먹을 수 있겠느냐? Или безвкусно, без соли? Едят ли безвкусно без соли? 닭의 흰자위가 소금 없이 어찌 먹을 수 있겠느냐? То есть, 욥기에 그렇게 돼 как 있어요. Иове написано, есть и вкус в белке. Можно ли белок без соли есть? 그래서 어느 곳에 있든지 그리스도인이 있으면 Поэтому, где бы мы ни были, если мы считаем себя христианами, 주변이 밝아지는 нужно, 거예요. чтобы 주변 사람에게 вокруг 밝은 영향을 미치는 меня 거예요. было ярко и светло. То есть мы должны вот это светлое влияние оказывать. 요셉이 Иосиф. 요셉이 군대 장관의 그 청지기가 됐을 때 Вот когда он стал вот правителем над всем Египтом, да, 혹은 바로의 총리가 됐을 때에 либо был под началом вот этого самого фараона, 흉년이 들었는데요. когда наступил голод, 7년 동안 흉년이 들었는데 вот 7-летний голод, да, 바로가 어떤 표정이었을까요? и какое было выражение у этого фараона? 걱정 없어요. То есть он не переживал абсолютно. 왜? 요셉이 Почему? Потому что уже Иосиф, 애굽에 맛을 내고 있었거든요. он как раз вот играл роль соли для Египта. 어떤 흉년도 Да. 견뎌낼 수 있을 Да. 만큼 준비가 돼 있었던 Все было 거잖아요. подготовлено, эта страна могла полностью выдержать любой голод. 그래서 애굽은 살만한 나라였던 거예요. 흉년이었어도. И поэтому, несмотря на этот голод, именно Египет смог выжить. 그래서 그리스도인들은 Поэтому, если мы христиане, 특별히 말을 하는 데 있어서 особенно когда касается речи нашей, 감사의 말을 하도록 하세요. 감사의 старайтесь 말. больше говорить слова благодарности. 우리는 하나님께 충분하게 하나님의 은혜에 충분하게 감사하지 못하고 삽니다. Но, к сожалению, мы не отвечаем вот на благодать Господа, да, не всегда мы живем благодаря или хваля Господа. 그다음에 소금이 있어야 생명이 유지가 돼요. И благодаря соли поддерживается жизнь. 말씀드린 대로 소돔성 의인 10명 없어서 망한 겁니다. Вот я как говорил, почему Содом пал? Потому что там не оказалось даже 10 праведников. 소금의 또 한 가지 특징은요. Еще одна особенность соли. 나 소금이다 하고 자신을 드러내지 않습니다. То есть эта соль, она не будет выставлять себя, говоря, вот я соль. 우리가 Мы 어떤 경우에 в каких-то случаях, 나는 그리스도인입니다라고 말을 할 때에 когда нам приходится говорить, что мы христиане, 참 조심해야 돼요. будьте очень осторожны. 나는 그리스도입니다라고 그리스도인입니다라고 말을 할 때에 Когда мы говорим, что мы христиане, 내가 그 말을 하기 전까지 내 삶이 그 말을 탄탄하게 지지하고 있느냐 그 말이에요. вот когда я говорю такие слова, моя предыдущая жизнь, насколько да, она поддерживает вот эти слова, насколько я жил достойно этих слов. 그리스도인들은 Потому что христиане 주님의 영광을 드러내기 위해서 자신을 감추는 거예요. на самом деле должны немножко скрывать себя для того, чтобы явить славу Господа. 자신을 낮추는 То 겁니다. есть, когда смиряют себя. 신앙이 무르익으면 점점 더 자신을 낮추게 돼 있어요. Вот когда у человека вера такая зрелая, да, он постепенно будет себя смирять. 보리는 익으면 고개를 빳빳이 들어요. Вот, допустим, когда вот этот колос, да, он становится зрелым, он поднимает свою головку так. 자, 밀은요. А вот если это, допустим, что касается ячменя, а вот если взять пшеницу, 혹은 쌀은요. либо рис, там, рисовые 무르익으면 колоски, 고개를 딱 숙이게 돼 вот когда 있어요. они созревают, да, у них головки вот так вот падают вниз. 틀림없이 그렇게 돼 Это 있습니다. точно так 자, происходит. 그럼 성경을 정말로 가까이 한다면 Хорошо, если действительно человек приближает себе Библию, да, хорошо знает, 정말로 하나님의 말씀을 따라서 산다면 действительно он живет в соответствии со Словом Божьим, 정말로 성경을 잘 안다면 если действительно он хорошо знает Писание, 아노라 하고 아는 것을 말하기 바쁘겠습니까? что он будет без конца говорить повсюду о том, что он столько знает, об этом только будет говорить? 아닙니다. Нет. 성경을 아는 사람은 Знающий Библию 점점 입을 다물게 돼 있어요. постепенно будет, наоборот, молчать. 거기에서 지극히 높으신 하나님을 전지하신 하나님을 발견하기 때문에 Почему? Потому что именно Библия, он обнаружил всемогущего Бога, всезнающего. 자신이 가진 지식이 얼마나 적다는 걸 알기 때문에 Потому что он понимает, наконец, насколько его знания, они просто 성경을 제대로 읽은 사람, 정말로 읽은 사람은 마음을 낮추게 돼 있고 입을 닫게 돼 있는 겁니다. мизерны. Поэтому человек, который действительно знает хорошо Библию, он будет молчать больше.
그게 당연한 거예요. А это естественно. 그래서 예수님이 겸손한 분인데 Если Иисус был кроток и смирен, 성경은 온유하고 겸손한 예수 그리스도를 우리에게 보여주니까 и поскольку Библия нам показывает это смиренного, кроткого Иисуса, 성경을 가까이 하면 поэтому если мы приближаем Библию к себе, 당연히 온유하고 겸손한 사람으로 변화되는 게 맞아요. естественно, будет правильно, чтобы мы менялись и становились тоже кроткими и смиренными. 성경을 가까이 하는데 А то приближает себе Библию, 나는 점점 목소리가 커져간다. а у меня все равно будет все голос возвышаться в церкви, 어떤 문제죠? тогда какая проблема будет из-за этого? 성경을 잘못 읽었거나 Значит, он либо неправильно прочитал Библию, 성경을 읽는 태도가 잘못된 거예요. либо отношение к чтению Библии неправильно у него, 성경에 기록된 말씀을 자신의 교훈으로 받아들이는 것이 아니라 значит, вместо того, чтобы принять написанное Слово Божие для научения себе, 이렇게 성경을 통해서 알게 된 것을 남한테 써먹으려고 생각을 하는 то 거예요. есть то, что он узнал из Библии, он думает о том, чтобы как бы это использовать для того, чтобы другого поучить. 다른 사람에게 대해서는 눈이 밝은데 То есть у него глаза такие светлые по отношению к другому человеку, он ясно видит все. 자기 자신에게는 어두움이에요. А насчет себя у него зрение нехорошее, тьма там. 어리석은 겁니다. 어리석은 Это 거. неразумно так поступать. 진실로 성경을 바른 태도로 바른 마음으로 접했다면 Если действительно он правильно, да, соотнесся к Библии с правильным сердцем, 온유하고 겸손한 사람으로 틀림없이 바뀌게 되죠. тогда 그게 точно он 정상이에요. будет меняться, да, и становиться кротким и смиренным. Это будет нормально. 소금이 맛을 잃으면 사람들에게 발로 밟힌다고 했잖아요. Как сказано, если соль потеряет силу, она будет попрана людьми. 아마 신약 성경에서 Наверное, вот в Новом Завете, 정확하지 않지만은 я точно еще не уверен, 가장 짧은 구절이 어떤 걸까? самый короткий стих какой вы думаете? 아마 Я думаю, наверное, 롯의 처를 생각하라. вспоминайте жену Лотову. 누가복음 17장에 그거 От Луки 있거든요. 17 главе, да, есть. 롯의 처를 생각하라. Вспоминайте жену Лотову. 그런데 아주 짧은데 Очень короткое вроде изложение. 엄청나게 강력한 경고예요. Но 강력한 там очень, 경고. очень сильное предупреждение есть для нас. 자, 하나님의 은혜로 남편을 따라서 소돔성을 빠져나왔어요. То есть благодаря вот этой благодати Божьему, да, она с мужем вышла из Содома. 근데 하나님이 말씀하셨어요. 그 긴박한 Да. Но 순간에 этот напряженный момент Бог же сказал уже. 너희가 소돔성을 빠져나올 때 뒤를 돌아보지 Когда 말라고 будете 얘기했잖아요. выходить из Содома, не оглядывайтесь назад, он сказал. Бог. 그런데 Но 빠져나오면서 выходя из этого города, 살아났는데 выжила, 뒤를 돌아다 봤네요. но оглянулась назад. 이게 무슨 말이에요? Это о чем говорит? 세상을 사랑하는 마음을 버리지를 못한 Что она 거예요. так и не могла оставить любовь к этому миру. 세상을 사랑했던 Она 거거든요. любила этот мир. 롯 자체도 И сам Лот тоже. 세상을 사랑하는 마음을 담고 있었기 때문에 문제가 된 У 거거든요. него была это сердце, эта любовь к этому миру. Вот поэтому все это потом вылилось в 그래서 проблему. 소금 기둥이 되었더라. И стало соляным столпом. 그래서 지금 성경이 말하는 그 곳에 가면 И если посмотреть, пойти на то место, о котором говорит Библия, 사람처럼 생긴 소금 기둥이 Да. 많이 있어요. 지금도. до сих пор там много сохранились вот эти соляные столбы, похожие на фигуру человека, 롯의 처를 생각하라. чтобы тем самым вспоминали жену Лотову. 롯의 처는 뒤를 돌아다본 거로 소금 기둥이 되었더라. 창세기 이렇게 돼 В 있습니다. Бытие там написано, что вот она оглянулась назад и превратилась в соляной столб. 자, 가지가 나무에서 떨어지면 줄기에서 떨어지면 Вот когда ветка, да, дерева, она, ствола дерева падает, 버려져서 отходит. 마르면은 и когда ее выбрасывает, она высыхает, 사람들이 모아다가 불에 태운다. люди собирают и сжигают в огне, написано. 마태복음 요한복음 15장에 Иоанна 15 главе написано. 그거 지옥 간다는 말 아니고 Здесь не идет речь о том, что идет в ад. 사람들이 모아다가 불에 태운다 무슨 말이에요? 사람들에게 비웃음거리 조롱거리가 된다 그 Что 말이에요. означает, что именно люди соберут, да, и сожгут. Это означает, что ты становишься объектом насмешки со стороны людей. 소금은 И соль, 염소하고 나트륨이라는 원소로 돼 있어요. он 염소와 представляет 나트륨. такую формулу, состоит из атома вот это хлора и молекулы хлора и еще чего? 나트륨. Натриума. 근데 Натрия. 소금이 되려면 이 두 개가 결합을 해야 되는데 Для того, чтобы стать солью, нужно, чтобы эти две молекулы соединились. 염소가스는 매우 독해요. А вот этот газ хлор, он очень такой ядовитый, да? 염소가스 혼자 있으면 안 되는 거예요. 그건 독성입니다. Это реально ядовитый, он не должен, этот хлор, отдельно существовать.
그 무슨 말이겠어요? И это о чем говорит? 행함이 없는 믿음은 죽은 것이라. Что вера без дел мертва. 믿음은 혼자 있는 게 아니에요. То есть вера, она одна не существует. 믿음의 열매가 행함이거든요. То есть как раз плодом веры является дело, дела. 그래서 나트륨 혼자만으로는 소금의 맛을 낼 수가 없어요. И сам натрий один, да, вот не может придать вкус соли. 그리스도인은 믿음과 행함이 일치되는 것이 마땅합니다. 이게 소금으로서의 역할이에요. И христианин, это нормально, когда вот за верой следуют дела. Вот как раз роль соли играет. 이제 예수님은 너희는 세상의 빛이라고 말씀하셨습니다. И теперь Иисус говорит, вы свет мира. 세상의 빛이기 때문에 Поскольку являетесь светом мира, 주님의 빛을 받아서 세상에 비추도록 부르심을 입은 то есть 거예요. мы призваны, чтобы сначала принять свет от Господа, потом светили этому миру. 그 시편 88편에 보면은 И в 88-м псалме 그리스도인들을 공창의 증인 달이라고 이렇게 얘기를 했어요. написано, что мы являемся как бы 공창의 증인, 하늘의 증인 달. свидетели вот этого небесного тела Луны. 자, 무슨 말이겠어요? Это о чем говорит? 태양은 스스로 빛을 발합니다. Луна, то есть Солнце, оно само светит. 그 달은 스스로 빛을 비추지 못해요. А Луна не может сама 그래서 светить. 햇빛을 받아가지고 Она должна получить свет от Солнца 지구에 빛을 비추는 и 거잖아요. отражать в этом мире. 이것이 바로 공창의 증인, 증인이다 그랬어요. И 증인. это означает, что являемся как раз свидетелем вот этого небесного. 이스라엘은 구약시대에 하나님의 증인이었고 Израиль как раз в свое время был свидетелем Бога, 그리스도인은 а христиане 신약시대의 예수 그리스도의 증인이에요. в новозаветное время являются свидетелями Иисуса Христа. 그래서 빛을 비춰야 되는 И 겁니다. поэтому нужно светить светом. 즉 빛을 비춘다 그 말은 То есть, когда мы говорим светить светом, 주님을 본을 받아서 взяв пример от Господа, 주님처럼 행동하고 살아간다 그 и 말이에요. поступаем и живем, как сам Господь. 그래서 빛을 비춘다는 말은 착한 행실을 말하는 겁니다. Поэтому светить светом, здесь речь идет о добрых делах наших. 그리스도인에게 빛이 되라고 얘기한 적이 없어요. Вот не сказано до христиан, чтобы они стали светом, там, стали 구원받은 светом. 즉시 이미 세상의 빛입니다. Уже как получили спасение, мы уже становимся светом светом мира. 이미 받은 그 빛을 비추는 겁니다. И светим уже полученным светом, 그래서 светим. 그리스도인이 세상의 빛이라는 게 무슨 말인가? Поэтому что это за слова, что христиане – это свет мира? 빛을 비춘다는 건 그럼 구체적으로 뭘 말하는 것인가? Вот конкретно, что значит светить светом? 그러면 우리 삶 속에서 주님의 빛을 비추는데 방해가 되는 것들은 또 무엇이 있을까? Либо вот чтобы светить в этом мире, да, вот что является препятствием для нас в этом мире? 주님이 빛을 비추기 위해서 우리에게 강조한 것은 또 뭘까? И чтобы мы светили, вот на что подчеркивает Господь? 남은 시간은 이런 것들을 함께 Давайте 참고해 보려고 в остаток 합니다. времени мы рассмотрим вот эти вопросы. 자, 그리스도인은 세상의 빛이다. Итак, христиане – свет мира. 이 어두운 세상 속에서 별과 같은 역할을 하고 있다 그 То 말이에요. есть означает, что в этом темном мире мы играем такую роль, как звезды. Да? 별은 Ведь звезда, 이 세상에 빛을 비추는 역할을 하고 а у 있습니다. нее функция светить в этом мире. Да? 자, 구원받기 전에 До получения спасения 우리는 어두움이었어요. мы 어두움. представляли собой тьму. 우리가 어떤 상태였는 줄 아십니까? 구원받기 전에 Да? Вы помните, в каком состоянии вы были до получения спасения? 영적인 무지 가운데 있었어요. Мы жили в этом духовном плане, были в невежестве, 세상은 어두웠어요. этот мир был темным, 하나님을 등지고 어두운 죄 가운데 살았어요. отвернулись 헤맸어요. от Бога, бродили, жили во грехе. 갈 바를 알지 못했어요. То есть мы не знали, куда двигаться. 소망 없이 주저앉아서 살았던 겁니다. Жили в полной безнадежности, сели и ничего не делали. 그런 세상, 그 어두움 가운데 예수 그리스도께서 이 땅에 오신 거예요. И в этой тьме Господь Иисус сам пришел в этот мир. 자, 이제는 И 달라졌습니다. теперь все изменилось. 자, 마태복음 4장 보시면 Давайте откроем 4 глава от Матфея, 4장 16절입니다. 16 стих. Народ, сидящий во тьме, увидел свет великий, и сидящий в стране и тени смертной воссиял свет. 사람들은 흑암에 앉아 있었어요. Народ сидел во тьме. 사망의 땅과 그늘에 앉아 있었어요. То есть он сидел в стране и тени смертной. 이게 구원받기 전에 우리의 모습입니다. То есть получается, вот такой облик у нас был до получения спасения. 아무런 소망이 없어요. Не было никакой надежды. 열심히 공부했습니다. Усердно учились, правда. 돈
좋은 직장에 들어갔습니다. нашли хорошую работу, 그 다음에는요, а затем, 결혼도 했지요. ну, кто-то поженился, вышел 다음에는요? замуж, а затем, 애도 낳고 훌륭하게 да, 키웠지요. дети рождались, замечательно их воспитали, 다음에는요? вырастили, а потом 애들 다 결혼하고 이제 부부만 남았지요. дети уже ушли, все поженились, остались только супруги. 그 다음에는요, А потом что? 늙었지요. состарились, 병들었지요. заболели. 그 다음에는요, А потом 죽어야지요. умирать пора. 그게 끝입니까? А это разве конец? 이렇게 우리는 흑암의 그늘에 앉아 있었어요. 사실은 Вот таким образом, на самом деле, мы сидели во тьме. 이 사망의 그늘에 앉아 있은 존재 아니었습니까? Да, сидели вот как раз в тени смертной, в тени сидели. 그런데 Но 빛이 비추었도다. 그래서 빛이 воссиял 비추었도다. свет, написано. 예수 그리스도께서 빛으로 오셨다 그 То есть 말이에요. Иисус сам пришел как 그래서 свет. 참 빛, 각 사람에게 와서 비추는 빛이 있었다 그랬잖아요. И это был свет великий, истинный свет, которого сиял. 예수님은 빛으로 오신 То 겁니다. есть Господь Иисус пришел как свет. 여러분 성경은 처음부터 그 얘기를 하고 있어요. Вы знаете, Библия ведь с самого начала об этом говорит. 창세기 1장 2절 Бытие 1:2. 1 глава, 2 стих. Земля же была безвидна и пуста, и тьма над бездною, и Дух Божий носился над водою. 하나님이 천지를 창조했는데 Вот сотворил вначале Бог небо и землю. 땅이 혼돈하고 무질서했어요. Земля была безвидна, был беспорядок полный. 땅이 공허하고 텅 비어 있어. 텅 비어 То 있어요. есть была пуста, полная 그다음 пустота была. 어둠이 그냥 쫙 깔려 있는 거예요. И тьма просто распространилась по всей земле, по всему. 자, 이렇게 창조했습니다. 하나님이. Земле вот так Бог сотворил. 이게 뭘 То 말할까요? есть это о чем говорит? 왜 이렇게 말씀하셨을까요? Почему так сказано здесь? 하나님이 왜 이렇게 창조를 했냐 그 말이에요. То есть вопрос, почему Бог вот так сотворил? 자, 여기서 말씀하시고자 하는 바는 뭐예요? 궁극적으로. То есть в итоге что хочет сказать данный стих? 하나님 없는 인생이 이와 같다는 걸 얘기하고 있는 Это говорит, 거예요. что жизнь человека без Бога подобна вот этому. 그 인생은 혼돈 속에 있고 Что его жизнь находится в беспорядке, 그 인생은 허무하고 в хаосе, его жизнь пустая. 그 인생은 어둠 속에 있어요. 진리를 몰라요. Его жизнь находится во тьме, он не знает 뭐가 истины. 필요합니까? 뭐가? Тогда что требуется тут? 가장 필요한 게 뭐예요? Самое необходимое, что 이런 требуется? 상태 속에 있을 때에 Когда находится в таком состоянии, 3절에 빛이 있으라. как в 3 стихе, да будет свет. 자, 빛이 있으니까 Вот есть свет, 빛과 어둠이 나뉘었죠. и когда потом он разделил на свет, на тьму, 저녁이 되고 아침이 되니. свет и тьму, да, и было утро, и был вечер, и 이게 было 첫째 утро. 날이었어요. Это был день первый. 보세요. 저녁이 되고 아침이 된 거예요. Смотрите, и был вечер, и было утро. 어둠에서 빛으로 나아간 겁니다. То есть 인생은. жизнь, она 이게 двигается, 하나님 да? 뜻이에요. Из тьмы ко свету, в этом воля Бога. 그래서 유대인들은 저녁부터 그 다음날 아침까지를 하루로 이렇게 И 셉니다. поэтому вот и у иудея вот это один день начинается с вечера, потом переходит в утро. 빛이 있으라 하나님 말씀을 하셨습니다. Бог сказал, да будет свет. 둘째 И 날 на второй день, 6절에 보면은 в 6 стихе, 물과 물로 공창이 있어 물과 물로 나뉘라. да будет твердь посреди воды, и да отделяет она воду от воды. 하늘의 위의 물과 하늘 아래의 물로 То есть 나뉘었잖아요. разделилась, да, над небом была вода, и потом под небом вода. 둘째 날이고 Это был второй день. 그 다음에 천하의 물이 한 곳으로 모여라. Затем он сказал, да соберется вода, которая 하나님의 под 말씀에 небом, 더해지니까 в одно место, вот когда добавляются слова Божии, 지구가 구별이 되기 또렷하게 구별이 되기 уже 시작하고 вот этот земной шар четко стал разделяться. 식물로 채워지고 Значит, затем на суше и на воду, потом стал заполняться 하늘의 별과 растительностью, 달로 채워지고 на небе 동물로 появились 채워지고 звезды, небесные 마지막에 사람들을 тела. 만들었습니다. И потом уже в конце он человека создал. 자, 하나님 보시기에 좋았더라. И в глазах Бога это было весьма хорошо. 거기 좋았더라가 뭐예요? 아름다웠더라 그 Весьма 말이에요. хорошо это означает, что было прекрасно. 하나님의 말씀이 То 더해지니까 есть, когда добавляется Слово Бога, 질서가 세워지고 порядок устанавливается. 만물이 뚜렷하게 나타나는 아름다움이 Да. 생긴 거잖아요. И все становится четким и ясным, прекрасным.
첫 번째가 빛이 있으라요. 빛이 Но 있으라. первый он сказал, да будет свет. 그래서 하나님 보시기에 심히 아름다운 세상으로 바뀐 거예요. И этот мир потом превратился в этот прекрасный мир, да, в глазах Бога стало весьма 우리가 구원 хорошо. 받았다고 끝나는 거 아니에요. Поэтому мы не должны завершать только тем, что получили спасение. 창세기는 이렇게 시작합니다. Если Бытие вот так 근데 начинается, 신약성경 요한복음 1장은요. да, а вот Новый Завет, Иоанн 1, 참빛 первая глава. 곧 각 사람에게 와서 비치는 빛이 있다. что был истинный свет, да, то есть он пришел к свету, к людям и стал 이 светить. 빛을 받은 사람은 И человек, получивший этот свет, 영생을 얻습니다. 거듭나서. имеет в итоге жизнь вечную, родившись 자, свыше. 그럼 어떻게 될까요? И тогда что 이제 происходит? 새로운 창조에 들어가는 То 새로운 есть, 창조. и он ходит в уже новое творение. 빛과 어둠이 Да, 나뉘고 когда свет отделился от тьмы, 궁창 위의 물과 아래의 물이 на뉘고 также и вода отделилась на твердью, под твердью. 여러 가지 아름다운 채소, 식물이 생기고 И появились всякое прекрасное вот это вот овощи, там 모든 растительность. 것이 정확하게 구별되는 То 거예요. есть все четко 그래서 разделилось. 처음에는 아름다웠다가 나중에는 심히 아름다운 상태로 변화가 되는 То 거예요. есть 이게 пошло изменение, 그리스도인이에요. когда вначале было хорошо, а потом стало весьма хорошо. Вот кем становятся христиане. 우리는 이런 과정을 겪어가는데 Вот мы проходим через этот процесс, 단번에 되는 거 아니에요. и все достигается не за один раз, 심히 아름다워지기까지 시간이 걸렸던 겁니다. пока вот, значит, не было сказано весьма хорошо, потребовалось время. 우리는 주님 앞에 설 때까지 계속해서 구별되어 가는 게 맞아요. Поэтому правильно будет, если мы до того, как мы предстанем перед Господом, без конца достигали вот этого прекрасного, 우리는 становились 구원받기 전에는 прекрасными. 어두움이었을 뿐입니다. До получения спасения были только во тьме. 이제는 주 안에서 빛이라 그랬어요. А теперь мы в Господе свет объявляемся. 이제는 주 안에서 너희가 빛이다. Теперь уже пора быть светом в Господе. 마치 Как будто 소경이 눈을 뜬 것하고 똑같아요. похоже на то, как слепой открыл глаза свои. 완전히 Да? 어두움 상태로 Прозрел. 살았는데 눈을 떴습니다. Он жил полностью во тьме, да, а потом глаза 자, прозрели. 영혼이 밝아졌어요. То есть вот эта душа стала светлой. 이제 빛을 Да? 봅니다. Он видит теперь свет. 그리고 뭘 봐요? И что еще видит? 그래도 자신의 연약함을 봅니다. Все равно он видит свои недостатки, 그리고 слабые. 주의 위대하심도 보는 거예요. И одновременно он видит величие Господа. 성경을 알아가면 알아갈수록 Чем больше будет познавать Библию, 주님이 지극히 위대하시다는 것이 점점 커져가는 거예요. постепенно мы осознаем, да насколько Господь великий просто. 근데 나는요, А я при этом 한없이 무능력하고 연약하고 죄인인 бесконечно 거예요. слабый, немощный, 구원을 받았는데도 грешник, даже получил спасение. 나는 여전히 부족하고 Все так же у меня есть 나는 недостатки, 여전히 연약하고 все так же я немощный. 심지어 나는 여전히 더러워요. Более того, я все еще грязный. 이것이 점점 더 크게 알아져 가는 И 거잖아요. постепенно я все больше это 눈이 узнаю. 열렸기 때문에 빛이 비추었기 때문에 알 수 있는 것들이란 말이에요. Это я могу узнать, поскольку уже глаза открылись, потому что свет осиял. 그럼에도 불구하고 Но тем не менее, 우리에게 소망을 주셨기 때문에 Бог же дал нам надежду. 소망을 가지고 진리 가운데로 걸어가는 거예요. И с этой надеждой мы идем среди этой истины. 넘어지기도 합니다. Правда, падаем при этом, 실족하기도 합니다. где-то спотыкаемся. 근데 의인은 Но праведник 7번 넘어져도 마침내 일어서느니라. 7 раз упадет, но в итоге он встанет. 반드시 일어서서 그 길을 가는 Да? 거예요. Непременно он встает и идет по этому пути. 본성 자체가 그래요. Вот 본성 сама натура 자체가. такая у человека. 이런 그리스도인이 누구라는 걸 오, 우리가 크리스티안. 서로 왜 자신도 알고 서로 왜 못 알아보겠냐 그 И 말이에요. поэтому, глядя на христиан, мы себя узнаем, да, и других уже узнаем, что они такие христиане. 그래서 빛은 여러 가지 일을 합니다. И поэтому свет выполняет разные функции. 빛이 딱 들어오면 어두움은 몰아내는 거예요. То есть, как только приходит свет, он разгоняет всякую тьму. 여러분 다곤 신전에 Вот вспомните вот это вот в храме Дагона. 언약궤가 딱 들어가니까 어떤 일이 Как только 벌어져요? принесли туда вот это ковчег завета, что произошло? 아침에 가서 보니까 Когда утром пришли, 다곤 увидели, 신전이 딱 코가 그냥 땅에 넘어져 вот 있는 это 거예요. вот носом упала эта статуя Дагона на землю. 또 세워놨어요. Поставили опять. 그 다음날 보니까 На следующий день пришли, 탁 떨어져가지고 또 упал. 넘어져가지고 코가 깨져가지고 있네요. опять упал, но уже нос разбитый у 또 этой 세워놨어요. статуи. И опять поставили. 그 다음날 아침에 가서 보니까 Еще на следующий день пришли. 다곤 신전이 문턱에 탁 걸려가지고 목이 부러져 б버렸네요. То есть он когда падал, значит, падала статуя, она задела дверь, и там уже шея оказалась свернутой. 자, 이게 무슨 말이에요? Это о чем говорит? 언약궤가 들어오면은 Когда входит ковчег завета, 언약궤는 а ковчег 하나님의 임재를 상징하거든요.
뭐냐면요. Она символизирует присутствие Бога. 회개하고 복음을 믿으면 Когда покаемся, верим в Евангелие, 성령이 우리 안에 오시는데, Дух Святой приходит к нам. 자, 성령이 우리 안에 아시면 이제 오시면 무슨 일을 하는 거예요? Вот вы же знаете, да, когда Дух Святой приходит, что Он делает? 잘못된 거 다 넘어뜨려 бор요. Что плохое все Он не извергает 일이 있어요, 틀림없이. навзничь. 거짓된 지식 넘어뜨려 버려요. Это то, что происходит, все ложное будет не извергать. 거짓된 철학 넘어뜨려 버려요. Ложную философию не 인생에 대한 извергать. 잘못된 생각 넘어뜨려 버려요. Правильные мысли о жизни тоже не 돈이 извергает. 최고야, 그 생각 넘어뜨려 버려요. Избавляет от мысли, что деньги это все. 넘어뜨려 버립니다, 그런 Все 거. это не извергает навзничь. 근데요, Но 다곤 신상처럼 또 슬그머니 일어서거든요. Но так же, 살다가 как- 보면 статуя Дагона при жизни опять мы поднимаем голову. 그또 넘어뜨려 버려요, 하나님이. А Господь опять вот не извергает 이제 코만 좀 навзничь. 뱄어요. И немножко нос только поранился. 돈이 전부가 아니지. 주님 말씀 따라서 И 살아야지. говоришь, не, деньги 또 살다 보니까 또 어느새 돈이 또 커졌어요. это ты понимаешь, что деньги не все, ладно, жить надо по воле Божией, живешь, а потом опять деньги это все. 하나님이 어떻게 하실까요? И что делает Бог? 다시 탁 넘어뜨리는데 목이 Опять 부러져 тебя 버려요. стукнет 이제. так, что уже шея у тебя будет 돈에서 해방. свернута, и ты, наконец, освобождаешься от зависимости от денег. 결국 돈의 노예에서 해방되는 В 거예요. итоге ты уже не становишься рабом денег. 돈을 따라서 사는 것이 인생의 진리가 아니구나. И ты понимаешь, что следовать за деньгами, в этом нет истины житейской. 권력을 따라서 세상에서 잘 되는 것이 인생의 진리가 Ты 아니구나. всегда стремился к успеху в этой жизни за властью, это тоже не истина. 쾌락을 쫓아 사는 것이 인생의 Да. 진리가 아니구나. Стремился ко всяким развлечениям, это тоже не житейская истина. 하나님 말씀을 따라서 말씀드리면 그것은 어리석은 것이라고 얘기합니다. 어리석은 Написано, 것. что когда мы живем, уже следуя за Словом Божьим, мы понимаем, что все сказанное ранее, это все глупость. 경건한 모습을 가장하지만 Маскируется под вид благочестия, 여전히 자기의 우상은 자기의 배가 되는 사람들. но все так же его идолом является его чрево. Вот есть такие люди. 그 да? 세상 사람들의 특징이에요. Это особенность мирских людей. 그리스도인은 А христиане, 현재의 상태로 만족하고 감사합니다. они довольны тем, что имеют сейчас, и благодарят. 지족하고 자족한다. 그게 То есть 그리스도인이에요. имейте в виду, что они довольны всем, что есть, да, и вот такие христиане. 분명하게 삶의 태도 모양새가 다르지요. То есть явно уже в отношении к жизни и вообще весь его облик отличается. 눈을 떴기 때문에 그런 겁니다. Почему? Потому что уже глаза раскрыты. 사물과 사람을 정확하게 보게 하는 То есть 거예요. уже четко человек видит, да, все предметы и людей. 어둠만 몰아내는 것이 아니라 빛은 또 살균 작용도 해요. Не только разгоняет тьму, но также свет какую роль играет, да, дезинфицирует что-то. 사람이 낮에 다니면 이 세상의 빛을 범으로 실족하지 않는다고 주님이 Господь 말씀하셨습니다. сказал, когда человек живет во свете, да, он не будет притыкаться в этом мире. 밤에 다니면 그 사람에게 없기 때문에 그 사람은 실족하느니라 넘어진다 А будет 그랬어요. ночью ходить, поскольку света нет, он будет спотыкаться и падать. 식물을 자라게도 합니다. Но свет позволяет растению расти. 비 온 뒤에 땅을 굳게 하기도 합니다. И после того, как дождь проходит, да, уже земля она становится, 그래서 уже 신앙이 성장하고 высыхает. 믿음이 단단해지는 일이 있다 그 То есть 말이에요. идет вот этот рост, да, и вера укрепляется. Вот о чем речь. 우리는 어두운 세상에 빛을 비추기 위해서 И 존재합니다. мы существуем для того, чтобы светить в этом темном мире. 기독교는 교회 안에서만 보이는 게 아니에요. Христианство должно проявляться не только внутри церкви. 세상에서도 보여져야 되는 거예요. Христианство должно проявляться в этом мире 지난주에 также. 말씀드렸는데 우리는 그리스도의 편지고 그리스도의 향기예요. Как я в тот раз говорил, мы христиане, это письмо Христово, благоухание 감추는 게 Христово. 없어요. Ничего нельзя скрыть. 사람들은 내 삶을 보면서 А люди, глядя на свою жизнь, 저 사람은 참으로 그리스도의 제자구나. то есть, чтобы сказали так, он точно ученик Христа. 저 사람은 틀림없이 우리와는 다른 종류의 Глядя на нашу 사람이구나. жизнь, и скажут, что эти люди точно 이게 분명하게 отличаются. 드러나 보이는 게 И 맞잖아요. будет правильно, чтобы мы это все показывали, 근데 проявляли. 흐릿하게 살면은요. Но когда живем вот такое мутно, непонятно, нечетко, 그건 타협하고 사는 것이기 Это 때문에 타협하기 означает, 때문에 그러는 거예요. что 타협. мы идем на компромисс какой-то и живем. 한 가지 오해를 좀 풀어야 되겠습니다. Давайте вот одно вот непонимание сейчас разрешим. 교회 안에서는 정치 얘기하면 안 돼. Вот в церкви нельзя говорить о политике. 누가 그래요? Кто так утверждает? 성경에 그런 말 어디가 В 있어요? Библии есть такие слова. 왜 정치와
교회가 분리되어야 된다고 생각하는 이 생각이 어디서 나온 줄 Вы 아세요? знаете, откуда исходит эта мысль, что политика это одно, церковь другое, почему они должны отделяться? 정치하고 분리가 되라는 말이 아니고 Здесь не идет речь о том, что нужно вообще отделиться от политики. 국가, 정부와의 분리를 얘기하는 거예요. Здесь идет 정치와의 речь 분리가 아니라 не о разделении с политикой, да, именно, допустим, с государством, чтобы вера разделилась от государства. 개신교의 역사를 보면 Посмотрите на историю протестантизма. 과거 유럽은요. Если раньше в Европе, 국가와 종교가 완전히 то 하나였어요. есть было полное единение, да, вот государства и религии. 이것이 교회가 타락하고 부패하는 원인이 됐던 Но это 겁니다. стало причиной тому, что было уже падение как раз государства. 그래서 한 무리의 그리스도인들이 И когда вот христиане собирались отдельно, 교회가 타락한 원인 중에 하나가 국가와 교회가 짝한 것이기 때문에 и было падение церкви от того, что церковь пошла на компромисс с государством, стали одним целым, 국가와 교회는 분리되어야 된다. и поэтому пришли к выводу, нужно, чтобы государство отделилось от 그리고 церкви. 이것이 시간이 지나면서 그것이 церкви. 당연한 걸로 받아들인 거예요. И со временем это уже стало считаться вполне естественным, 근데 но 오독 글을 잘못 읽으면 когда неправильно читают, 정치하고 분리된다고 생각을 하는 уже 거예요. пришли к 정치하고. выводу, что нужно отделиться от политики. 그러면 복음이 정치에는 영향을 못 미친다는 말입니까? Тогда что означает, что благая весть не должна дойти до политиков? 그렇지 않습니다. Это ж не так. 물론 어느 정도의 선에서 이 얘기를 해야 되느냐 하는 것은 그런 문제들은 또 구체적으로 여러 가지 의견이 있을 수 있지요. Конечно, могут быть разные мнения, да, вот с какой точки зрения нужно об этом говорить, вот с какой стороны рассуждать, это 그런데 другой вопрос. 교회는 정치에 대해서 입 다물어야 된다는 식으로 하는 것은 성경과는 다른 Но 얘기예요. это неправильно, когда говорят, что вот церковь должна вообще молчать, никогда не говорить о политике. 세상의 빛이 되는데 Это отличается от Библии. Почему? 정치 쪽으로는 빛을 비추지 마. 이거 말이 됩니까 이게? Если мы свет мира, да, это означает, что только в сторону политиков не надо светить. Это что за абсурд? 자, 그래서 Поэтому... 우리는 세상의 빛으로 사람들을 주님께 인도하기 위해서 존재합니다. Итак, мы как свет этого мира существуем для того, чтобы людей привести к этому 그래서 свету. 너희 빛을 사람들에게 비추라 И 그랬어요. сказано, светите светом людям. 즉 착한 행실을 통해서 То есть через- 사람들을 구원하도록 하는 겁니다. Через ваши добрые дела спасайте людей. 동방 박사에게 별이 나타났어요. Вот когда у восточных мудрецов, да, перед ним появились вот эти звезды, волхвы, когда шли, 밝은 빛입니다. и 밝은 этот 빛. свет был яркий 이 빛이 очень. 뭘 한 거예요? И этот свет что делал? 동방 박사들을 쭉 인도해가지고 Он 그리스도에게로 вел 데려다 вот 놓잖아요. этих восточных мудрецов и привел к Иисусу Христу. 우리 그리스도인들은 Поэтому мы христиане. 동방 박사를 인도했던 별과 같은 존재예요. 빛을 비추는 존재예요. Мы должны тоже играть роль этого света, который когда-то ввел этих восточных мудрецов. 사람들을 인도해서 그리스도에게로 연결시키는 역할을 하는 겁니다. То есть мы играем такую роль, что привести людей как раз к Иисусу и связать с Ним. 요한계시록 2장에 Откровение во 2 главе. 하나님의 일꾼들을 일곱 별이라고 했어요. Вот 일곱 별. про служителей Божьих, то есть про ангелов, сказано, что это 7 звезд. 주님이 오른손에 일곱 별을 붙잡고 계신다. Что Господь держит в руках 7 звезд. 주님의 신실한 일꾼들을 별이라고 했는데 Вот про истинно верных служителей Господа сказано, что они звезды. 왜 별로 표현을 했을까? Почему идет сравнение со звездами? 사람들에게 빛을 비추어서 인도하는 역할을 하기 때문에 별로 표현한 거예요. Вот как раз звезды именно, да, потому что они ведут людей, они играют роль света. 여러분 하늘 한번 보세요. Вот 바쁜 일상 посмотрите, 중에도 да, в этой занятой жизни, когда-то обратите внимание на небо 밤 하늘에 ночью. 우리는 대도시에 살기 때문에 별을 보는 게 쉽지 Конечно, 않은데 нам нелегко, живя в этом большом городе, увидеть звезды 별을 ночью. 볼 수 있다면은 Но 하여튼 если 별을 есть 다 보세요. возможность увидеть звезды, посмотрите на 어둠 них. 속에서 Вот во тьме 달과 да, 별이 무슨 일을 하고 있는가 보세요. посмотрите, вот какую роль играет луна и звезды. 세상을 비추고 있잖아요. Они же 밝게. светят ночью, да, этому миру. 이건 우리에게 뭘 말해요? То есть это о чем говорит нам, для нас? 너도 별이야. Что ты тоже ведь звезда. 여러분 꽃보다 아름다운 게 별이라 그래요. Вот говорят, что красивее, чем цветы, это звезды. 왜요? А почему так? 빛을 비추기 Потому что 때문에. они светят 그래서 цветом. 하늘은 우리에게 말합니다. Поэтому само небо говорит нам, 너는 별이다. ты звезда. 너는 별이라고 얘기하고 Сказано, что 있어요. мы звезды.
그 별이 우리에게 하는 얘기를 좀 들어야 И 돼요. поэтому послушайте, что же, о чем говорит звезда нам. 그래서 성경에 Поэтому в Библии 의인은 праведник, 공창의 별과 같이 빛나리라 이렇게 돼 он 있잖아요. светит, да, вот светит, как звезда. 자, 그래서 우리는 주님의 Во 빛을 비춰야 тьме, 되는데 во тьме светит. И мы тоже должны светить, как Господь. 말씀드린 대로 착한 행실이라고 Как я 했습니다. говорил, через добрые дела. 에베소서 5장 К Ефесянам 5 глава, 에베소서 5장 8절 9절입니다. с 5 по 8 стихи. Ой, извините. Ефесянам глава 5, стихи 8 и 9, да? 같이 읽어보겠습니다. 8절 9절. 예. Читаем 8-9 стихи. «Вы были некогда тьма, а теперь свет Господи. Поступайте, как чада света, потому что плод Духа состоит во всякой благости, праведности и истине». 예수님이 빛이셨습니다. Иисус был светом. 그 빛을 Свет 하나님을 Господи. 아는 빛을 우리에게 비추었습니다. И Он осветил нас этим Божьим светом. 그래서 이제 전에는 어둠이었지만은 이제는 너희가 주 안에서 빛이다 И 그랬습니다. если раньше вы были некогда тьма, а теперь свет Господи, 다른 말로 하면 빛의 자녀다 그 말이에요. другими словами, чада света. 그러니까 빛의 자녀에게 나오는 열매라는 것이 있는데 Поэтому у этих чад света есть плод 착함과 Он 의로움과 состоит 진실함이라 во 그랬잖아요. всякой благости, праведности и истине. 이게 우리 삶이에요. Вот такая наша жизнь должна быть. 그리스도인은 착하게 살아야 돼요. 당연히. Христиане должны, естественно, жить во всякой благости, 의롭게 살아야 돼요. жить в праведности 진실하게 살아야 и 돼요. в истине. 잠언을 기록한 목적이 뭐예요? Вот для чего он был написан как раз книга притчи? 우리 진실하게 살도록 의롭게 살도록 공평하게 살도록 이 책을 기록했다고 1장에가 나와 В 있잖아요. первой главе же написано как раз, что эта книга написана для того, что мы жили во всякой благости, праведности и истине. 이런 모든 삶이 그리스도의 영광을 드러내는 겁니다. Вот эта вся эта жизнь, да, она как раз является славу Христа. 베드로전서 2장 1 Петра, 2 глава. 우리가 착하게 의롭게 정직 진실하게 살아야 되는 이유가 있어요. И там объясняется причина, почему мы должны жить во благости, праведности и истине. 베드로전서 2장 11절 12절 2 глава, 1 Петра, 2 глава и стихи 11 и 12. 같이 Страница 읽어보겠습니다. 174, читаю вместе 11-12. «Возлюбленные, прошу вас, как пришельцев и странников, удаляться от плотских похотей, восстающих на душу, и провождать добродетельную жизнь между язычниками, дабы они за то, за что злословят вас, как злодеев, увидев добрые дела ваши, прославили Бога в день посещения». 우리는 이 세상에서 나그네처럼 살아갑니다. Да, мы живем в этом мире как странники. 그래서 아브라함은 텐트를 치고 살았다고 성경은 이렇게 И 말하고 поэтому 있어요. Авраам, в Библии сказано, что Авраам жил в шатрах. 언제든지 주님이 부르면 달려갈 준비돼 있는 거예요. Это означает, что он всегда готов бежать, как только Господь Бог призовет 그래서 его. 육체의 정욕을 제어하라고 И 했습니다. сказано удаляться от плотских похотей. 우리에게는 영혼을 거스려 싸우는 육체의 정욕, 죄성이 그대로 남아 있어요. У нас так ведь осталась эта плотская похоть, да, восстающая на душу. То есть греховная натура. 왕 노릇하려고 그래요. И она 왕 хочет всегда 노릇하려고. царствовать у нас. 근데 왕 노릇할 권리가 없어요, 이 Но 녀석은. права на самом деле у этого паршивца, извините, нет этого права 우리는 죄의 царствовать. 노예가 아니에요. Мы не являемся рабами греха. 예수 там. 그리스도의 십자가로 죄에서 해방됐어요. Иисус на кресте освободил нас от этого греха. 우리 안에 있는 죄성은 우리에게 어떤 권리 행사도 못한다는 걸 아셔야 됩니다. И поэтому должны знать, что ничто не может иметь вот эту власть править нами. 그래서 너희가 이방인 중에서 행실을 선하게 가져. И поэтому имейте добродетельную жизнь между язычниками. 그리스도인들을 비방하는 사람들을 부끄럽게 한다 그 말이죠. Вот потому что вот если они злословят христиан нас. 자, 그다음에 Но 너희 선한 일을 보고 увидят добрые дела наши, 사람들은 봅니다. люди видят все. 여러분 성경이 지금 베드로가 뭘 얘기하고 있습니까? Вот как вы думаете, что Петр хочет сказать здесь? 사람들은 듣는다 이렇게 말한 것이 아니고 Тут же не сказано, что услышав о ваших добрых делах. 본다고 얘기하고 Сказано, 있어요. что увидя добрые дела. 여러분 그리스도인으로서 여러분이 하는 말을요 사람들이 그 액면 그대로 그 말만 받아들이진 않습니다. Вот когда мы, христиане, что-то
говорим, люди, да, вот слушая нас, не будут голословно принимать наши слова, 능력 Да. 있는 말이 되려면 а чтобы слова имели какую-то силу, 증거하는 삶이 있어야 돼요. нужно еще подтверждать своей жизнью. 정직한 삶이 있어야 되고 Честной жизнью, 의로운 삶이 있어야 되는 거예요. праведной жизнью подтверждать. 선한 행실도 있어야 И 되는 거예요. добрыми делами, 그래서 добрыми. 이방인 중에서 행실을 옳게 가져서 선한 일을 보고 И поэтому язычники, увидев наши добрые дела, 권고하시는 날에 и в день они, значит, 하나님께 영광을 돌리게 в 한다. день посещения они прославят Бога. 권고하시는 날이 Что 뭡니까? это за день посещения, как 그 написано? 이방인들 내 행실을 내 행실을 보고 감동한 그 이방인들에게 복음을 들을 수 있는 기회를 주신다 그 말이에요. Что язычники, увидев наши добрые дела, будут тронуты, и Бог даст им шанс услышать благую весть. 그래서 Вот. 그들도 구원 얻게 하기 위해서예요. Что, итак, все направлено на то, чтобы и они получили спасение. 그리스도인으로서 선하게 사는 거 당연한 거지요. Хотя мы 당연한 거. понимаем, что христиане, естественно, должны жить доброй 우리 жизнью. 한 걸음 더 나가야 А 돼. нужно идти на шаг 왜 вперед. 선하게 살려고 더욱 Да? 힘써야 되느냐? Почему должны стараться так, чтобы жить доброй жизнью? 주변 사람들의 나의 삶을 보고 감동하도록. Чтобы окружающие люди, глядя на мою жизнь, были тронуты. 그래서 Да? 주님이 권고하시는 날에 그들도 구원 얻게 하기 위해서요. Чтобы в этот день посещения Господа, чтобы и они получили спасение. День посещения. 이해되셨죠? Понятно, да? 그래서 이것이 빛을 비춘다는 말입니다. Вот что означает светить светом. 자, 근데 빛을 비출 때에 우리 삶에서 장애물이 되는 것이 있어요. 장애물. Но когда идет освещение светом в нашей жизни, бывают какие-то препятствия. 마태복음 5장 우리가 읽었던 본문에서 Вот в 5 главе от Матфея, то, что мы прочитали там, 사람이 등불을 켜서 말 아래 두지 아니하고 что никто, зажегший свечу, не ставит под там сосудом. 러시아어 성경 사수도 Вот у 그랬어요. нас написано под сосудом. 자, 그러면은 조금 오해가 생길 수 Это 있어요. немножко тогда непонимание может 사수는 возникнуть. 사수인데 조금 다른 사수도예요. Сосуд-то сосудом, но там речь идет об определенном сосуде. 뭐냐면 То есть, что я хочу сказать? 옛날에 시장에서 곡식을 팔 때는 Вот раньше, когда продавали всякую крупу на базаре, 그 на 얼마만큼 줄 рынке, 것인가 да, 크고 작은 그 계량하는 그릇이 있잖아요. специально была чаша, да, которая измеряла, сколько дать, перевес, не перевес, там больше. Ну, такая. 요 작은 그릇은 100g짜리, 요 작은 그릇은 500g짜리 이렇게 네모로 된 거 То есть 있잖아요. вот эти 곡식 팔 때에 квадратные 떠주는 такие 거. деревянные ящики, там измеряли где-то там 100-граммовые, там 500-граммовые были. 그걸 말하는 거예요. Вот 지금. измеряли, да, вот этот вес. Вот об этом идет речь, об этом сосуде. 그냥 Да. 이해되셨죠? 무슨 말인지? Надеюсь, вы поняли, да, что конкретно 그러면은 о каком сосуде идет речь. 이건 뭐하고 관계가 되는 И 거예요? тогда с чем нужно это связать? 먹고 사는 문제하고 관련이 되는 Вот как 먹고 раз 사는 имеет 문제. вопрос к нашей ежедневной жизни, что поесть, что попить. 말 아래 둔다는 것은 Поэтому ставит под сосудом, 구원을 받고 나서 когда человек получил спасение, 먹고 사는 문제가 앞서 버리면 когда на первом месте идет вопрос его житейский, да, что поесть, попить, 주님의 빛이 Да. 가리워진다 그 тогда 말이에요. свет Божий закрывается. 제가 돈에서 좀 해방되라고 Вот 얘기했잖아요. всегда я призываю, давайте освободитесь от зависимости от денег, 다른 말로 하면 а другими словами, 먹고 사는 문제에서 좀 해방되라 그 말이에요. освободитесь от этих житейских вопросов. 아, 없는데 Что? Да? 어떻게 해방되라고요? Вы скажете, у меня нет этого, как можно освободиться? 신앙생활도 먹고 살아야 하는 В 거지요. духовной жизни можно жить, а имеешь что-то, да, чтобы поесть, попить. 인간적으로 이해됩니다 그 И 말이에요. по-человечески можно это понять, конечно, 근데 но 주님을 잃어버렸어요. при этом теряется Господь. 너희는 Да? 먼저 Поэтому сказано, наипаче, 그의 да? 나라와 그의 Прежде 일을 всего, 구하라. ищите Царство Божие, правды 조건이에요, Его. 조건. Это же условие предварительное. 그리하면 Да? 이 모든 것을 И 너희에게 это все 더하시리라. приложится вам. 이런 일이 있을 것을 주님이 아셨기 때문에 Господь знал, что это все будет происходить. 공중에 나는 Да? 새를 봐라. Поэтому сказал, посмотрите на птицы 들에 летающие, 나는 на 꽃을 птиц. 보아라. 백합을 Посмотрите 보아라. на лилии, растущие на поле. 그들이 먹고 살기 Да. 위해서 무엇을 하는지 보라 그 말이 아무것도 하지 Посмотрите, они 않잖냐. ведь ничего не делали для того, чтобы пить и что-то, иметь 근데 жизнь. 그들을 하나님이 다 먹이시지 않느냐. Но ведь кормит их всех Господь Бог. 하물며 너희일까 보냐. А тем более и вас. 그리스도인 주님이 먹여 살리셔요. Что Господь Бог заботится о христианах. Что 안 поесть, 굶어 попить. 죽습니다. Не умрут с голода. 하나님이 약속했어요. Бог обещал так. 그 말을 Да? 붙잡아야 돼. И надо 붙잡아야 돼. держаться за эти слова. 오케이. Хорошо. 하나님. Тогда говорим, Господь, 하나님 나라를 위해서 복음 전하는 일, 또
하나님의 의를 전파하는 그 일에 앞설게요. 먼저 할게요. Хорошо, тогда я буду сначала обращать внимание на то, чтобы как благовествовать другим людям, как привести людей в Царство 인생을 Небесное. 거기다 던지세요. Я всю жизнь посвящу этому. 그럼 주님은 뭘 책임져야 돼요? И тогда Господь тогда за что будет отвечать? 그리하면 이 모든 것을 Вот тогда и все приложится вам. 무엇을 먹을까, Да. 입을까, 마실까 걱정하지 말라 Он же сказал, 그랬잖아요. не заботьтесь о том, что поесть, попить, одеться во что. 자, 백합도 먹이고 까마귀도 И 먹이는데 даже заботиться о лилиях, заботиться о воронах. 하물며 너희일까 А 보냐. тем более о 너희 вас. 머리털까지도 내가 세고 있다는 거예요. 머리털까지도. Даже волос один у вас, ваш сочтен у меня, скажет 여러분 Господь. 머리털 개수가 얼마나 돼요? Сколько у вас волос на 오늘 아침에 голове? 몇 개나 빠졌어요? Сколько утром, когда расчесывали, выпало волос? 머리털까지 센다 무슨 말이에요? А что означает, что каждый волос сочтен? 우리를 섬세하게 세밀하게 우리의 형편을 다 본다 그 То 말이에요. есть Бог 다 안다 그 знает 말이잖아요. о всех наших обстоятельствах, скрупулезно, обстоятельно все знает. 아, Детально. 무엇이 필요하겠구나. А что ему понадобится? 어떤 방법으로 공급하는 게 제일 좋을까 생각하고 있는데 Господь Бог переживает, думает, вот каким способом его как бы подкрепить чем-то. 약속은 생각하지도 않고 А мы не думаем об обещании. 어떤 직장에 돈을 더 많이 준다고 하네 하고 говорят, 자기가 먼저 갚으려요. На той работе, говорит, большая зарплата будет, да, и поэтому он первый уходит, идет туда, на эту работу. 하나님이 도우실 기회를 박탈해 버리잖아요. То есть 뺏어가 получается 버리잖아요. вот этот шанс, который Бог может дать, мы просто вот отпинываем этот шанс. 못 기다리는 거예요. 못 Не 기다리는 хотим 거. ждать, 굶어 죽을까 봐. как бы не умереть с голода. 주님이 주시고자 하는 거를 못 받아요. То есть 그러니까 то, что Бог хочет дать, поэтому мы не получаем. 오히려 담대하게 Наоборот, нужно смело. 주님이 약속하셨으니까 Бог дал обещание. 책임지세요. Поэтому Бог, отвечай сам за это. 응답하세요. Давай ответ мне. 좀 То 기다려봐요. есть нужно немножко подождать. 물론 아무것도 하지 말고 기다리라는 말은 Конечно, здесь 아닙니다만 не говорится о том, что ничего не делай, просто 어찌됐든 жди. 그리스도인들이 Во всяком случае, христиане. 먹고 사는 문제, 경제적인 문제를 우선해 버리기 때문에 Вот на первом месте всегда ставят вопросы, как прожить, вот эти материальные проблемы на первом месте. 세상 사람들이 빛을 보지 못한다 그 말이에요. И 빛을. поэтому мирские люди не могут увидеть в нас свет. 주님의 빛을 가리워 버리는 거예요. Закрывается вот этот Господний свет. 마귀는 우리 교회 속삭입니다. А дьявол будет нашептывать нам на ухо. 목사님이 무슨 말을 해도 Что бы ни говорил ваш 누가 пастор, 무슨 얘기를 해도 что бы кто другой ни говорил, 머니가 최고지. деньги – это все. 그렇게 속삭일 거예요. Вот так 끊임없이. будет нашептывать бесконечно. 사도 바울의 얘기를 들어봅시다. Вспомните, что апостол Павел говорил. 디모데전서 1 Тимофея, 6장 6 глава, 7절에서 10절입니다. с 7 по 10 стихи, страница 255, 6 глава 1 Тимофею, 6 по 10. 7절 10절입니다. 7 по 10 стихи. «Ибо мы ничего не принесли в мир, явно, что ничего не можем и вынести из него. Имея пропитание и одежду, будем довольны тем. А желающие обогащаться падают в искушение и в сеть, и во многие безрассудные и вредные похоти, которые погружают людей в бедствие и пагубу. Ибо корень всех зол есть сребролюбие, которому, предавшись, некоторые уклонились от веры и сами себя подвергли многим скорбям». 주님은 돈이 잘못되었다고 말하지 않습니다. Господь не говорит, что проблема в деньгах. 돈을 사랑하는 것이 문제라고 얘기를 Он 하고 говорит, 있는 거예요. проблема, когда любят деньги. 달리 말하면 돈에 붙들려서 사는 것이 문제다 그 말이에요. Другими словами, проблема, когда человек держит, цепляется за деньги и живет. 이건 인생의 목적이 될 수가 없어요. Это не может стать целью жизни. 돈이라는 거는 사람들의 편리함을 위해서 사람들이 만든 거예요. 도구. Люди придумали деньги, да, вот для того, чтобы они стали инструментом для удобства жизни человека. 도구가 목적이 돼버리면 어떻게 Но 되겠어요? когда этот инструмент станет целью, это что получится 그래서 тогда? 돈을 사랑하는 것, 돈에 붙잡히는 것이 문제입니다. Поэтому сребролюбие, когда держится за деньги, это становится проблемой. 우리는 그리스도인이니까 세상에 살면서 돈이 필요가 없습니까? А если мы христиане живем в этом мире, что деньги нам не нужны, да? 돈 필요해요? 안 필요해요? Деньги нужны или нет? 필요하지요. Нужны. 돈이 중요해요? 안 А 중요해요? вот деньги важны или не важны? 이제 이 질문에는 대답을 얼른 안 하시네요. Сразу мы не можем ответить уже на этот вопрос, да? 돈이 중요하지요. Деньги важны тоже. 세상에 사는 동안 돈이 중요하지요. Пока живем в этом мире, деньги тоже важны. 근데 뭐가 문제예요? Но проблема тогда в чем?
돈이 목적이 되고 돈에 붙들려 살지 말라 그 Когда деньги 말이에요. становятся самоцелью, что не надо жить, 돈의 노예가 цепляясь 되지 말라 그 за эти деньги, 말이에요. не становитесь рабами денег. 이해되셨죠? Понятно, да? 아, 돈이 있으면 여러모로 편리하지요. Конечно, когда есть деньги, во всех смыслах удобно это. 돈이 없으면 불편하지요. 당연히. Когда нет денег, дискомфорт, это естественно. 돈이 중요하지 않다. 주님이 이렇게 말하는 게 아니에요. Господь не говорит, что деньги не важны там. Он так не говорил. 돈을 사랑하는 게 문제다. Когда любят деньги, вот проблема. 자, 그래서 Поэтому, 말 아래 두면은 когда поставят под сосудом, 빛을 비추지 못하게 돼 не 있어요. смогут освещать 돈 светом. 욕심 가득 차 있는 그리스도인을 따라서 누가 신앙생활을 하겠습니까? Если кто захочет, да, брать пример с христианина, допустим, и жить духовной жизнью, который, когда видит, что у него одна жадность, алчность к деньгам. 그리스도인들은요, Да. 좀 Поэтому христианам все 좀 же 손을 펴요, 손을 펴. нужно все же вот раскрыть эту ладонь и 자기한테 жить, да? 있는 거를 손을 펴서 좀 다른 사람들에게 많이 좀 베풀라고요. Все, что есть, пожалуйста, ну побольше раздавайте, делитесь с другими людьми, 다른 사람의 유익이 되도록요. чтобы были полезным для других людей, чтобы это было полезно для других. 하나님이 그 사람 주머니는 채워주시고 책임져 И 주셔요. Бог несет ответственность за этого человека, если он раздает. Он 손 안 будет- 펴고 딱 있어 보세요. А когда не держать будем руки вот так, да, 노예가 된 не 거잖아요. будем раскрывать, то мы 주님이 стали 주머니에 구멍 рабами. 뚫어버려요. И тогда Господь сделает дырку в кармане. 아끼고 Ты жалел эти деньги. 그랬는데 갑자기 Да, 집안에 누가 그냥 큰 병이 들어가지고 внезапно 돈이 그냥 семье 한꺼번에 더 들어가 버리는 Либо кто-то заболел, и приходится все деньги туда вкладывать. 아들이 사고 쳐가지고 무너져야 될 돈이 엄청나게 Или сын 커져버리네요. совершил аварию на машине, нужно большие деньги заплатить там, 하나님이 뚫어버리는 수가 возместить. 있어요. То есть Бог может сделать дырочку. 왜? 말로 해도 안 들으니까. Почему? Потому что говорить словами человек не слушается. 자, 그 다음에 Затем 누가복음 8장에 보면은 от Луки 8 главе, 누가복음 8장 давайте откроем, 16절 Лука 8, 16, 8 глава 16 стих, страница 73. Читаем. «Никто, зажегший свечу, не покрывает ее сосудом или не ставит под кровать, а ставит на подсвечник, чтобы входящие видели свет». 자, 평상 아래에 두지 아니하고 그랬어요. Не покрывает ее сосудом, не ставит под кровать, не ставит под кровать, то есть написано. 평상 뭐 하는 도구예요? 누워 있는 도구. Кровать, что за инструмент? Чтобы лежать на нем. 이건 게으름을 가리킬 거예요. Здесь 게으름. тут указывается на леность человека, на лень его. 그리스도인이 부지런하지 않으면은요. Если христианин не будет прилежным, 주님의 빛이 가리워집니다. тогда вот этот свет Господний, да, закрывается. 잠언 26장에 보면은 Притча 26 главе. 문짝이 돌저기를 따라서 이렇게 도는 것 같이 Вот как дверь ворочается на крючках своих, 게으른 자는 침대에서 да, 구르느니라. а ленивец вертится на постели своей, крутится там, 가장 вертится. 게으르게 사는 법, Вот когда самый такой, жить самой ленивой жизнью. 가장 게으르게 사는 법이 Вот 뭘까요? какой это способ жить самой ленивой жизнью? 제가 게으르게 사는 법, Вот если я, допустим, должен жить ленивой жизнью, 뭐 조금 성격이 다르긴 한데 может быть, по характеру тут отличается. 집안에 할 일이 많잖아요, 보통. Обычно в доме много дел бывает, да? 집사람이 없을 때는요. А когда жены нет, 식탁에다가 책이며 뭐며 다 가져다 놔요. то есть я на свой стол все приношу, и учебники, и все, что 그러니까 есть. И, 부엌도 так, да. 가깝고 И, во-первых, и кухня рядом, 또 움직이는 양이 то есть 적어지잖아요. уже меньше ты двигаешься, да? 굉장히 편리해요. Очень удобно, кстати. 뭐 조금 성격이 다른 것이긴 하겠지만 Может, где-то по характеру отличается. 하여튼 게으른 자는 침상에서 굴러다녀요. Но, во всяком случае, вот этот ленивец на постели своей крутится, вертится. 그 결코 도움이 안 돼요. И в итоге это никакой пользы не принесет 그리스도인은 помощи. 부지런해야 돼요. Христиане должны быть прилежными, 제가 старательными. 조금 양심의 가책을 받습니다만은 Конечно. 어찌됐든 부지런해야 돼요. Для меня это сейчас угрызение совести. Во всяком случае, мы должны быть прилежными. 부지런하지 않으면 빛이 가리운다. И иначе вот этот свет закрывается. 가끔 그런 얘기 드리지만 Вот я иногда говорю вам, 마귀도 게으른 자는 안 써요. даже дьявол, да, не будет использовать ленивцев. 여러분 직장에 회사원 구하는데 Вот, например, да, сейчас нанимают на работе какой-то член, ну, штат нанимает людей. 게으른 사람이 있고 부지런한 사람이 И 있어요. представим, что два кандидата, один ленивый, второй прилежный. 누구 뽑겠습니까? Кого выберут? 세상에서도
Кого 별로 안 반겨요. 게으른 Поэтому 사람은. получается, что даже в этом мире не очень приветствуются ленивые люди. 자, 누가복음 11장 11 глава от Луки, 33절입니다. 33 стих, 11:33. Читаем. «Никто, зажегший свечу, не ставит ее в сокровенном месте, ни под сосудом, но на подсвечнике, чтобы входящие видели свет». 여기 속에 둔다 그랬어요. 속에. Опять написано у нас «под сосудом». 여기 이제 어떤 지하실 같은 거, Но 동굴 здесь 같은 거, 어두운 имеется в виду 장소입니다. темное место, типа под подпола там, темное место. 죄 가운데 사는 걸 말하는 거예요. 죄 Здесь 가운데. говорится о том, когда человек живет во грехе. 그리스도의 빛이 가리워지는 것은 그리스도인이 죄를 짓고 살고 있을 때 Почему вот свет Христова закрывается, когда христианин живет во грехе, грешит и живет? 죄와 타협할 때 문제가 Когда 생기는 거예요. идет, вот когда на компромисс с грехом, вот тогда проблема возникает. 다윗은 은밀하게 간음죄와 살인죄를 지었습니다. Вот Давид втайне совершил вот эти два преступления, злодеяния, когда было человекоубийство и прелюбодеяние. 증거의 빛을 상실했어요. То есть он вот потерял вот этот свет, который мог бы свидетельствовать, да? 그래서 시편 50편에 По этому 보면 50-м псалме 회개하고 он покаялся, 그리고 이- 자기에게 있었던 것들을 이 всё 교훈으로 사람들 앞에서 담대하게 말하겠다 이렇게 и он 말하잖아요. сказал, что произошло с ним, как урок для других людей. Он говорит, что я открыто, публично во всем расскажу при людях. 회개하고 돌이켰을 때에 Вот когда идет покаяние и 다른 раскаивание, 사람 앞에서 빛을 Да. 비출 수가 있었던 вот 겁니다. тогда он смог светить светом другим людям. 죄를 지으면 Когда грешим, 평강이 깨집니다. вот этот мир разрушается. 그 다음에 즐거움이 Затем 사라집니다. исчезает всякая радость, 그리고 веселье. 다른 사람을 주님 Да. 품으로 인도할 수 И 없습니다. не может других людей привести в объятия Господа. 우리 오전에 До обеда 그 구원받은 사람의 특징 해가지고요. вот мы разбирали в Псаломе, говорили об особенности спасенного человека. 로마서 5장에 И как раз к Римлянам 5 главе, 구원받으면 제일 먼저 하나님과 화목한 관계, 즉 когда он 화평하다. получает спасение, он прежде всего входит в мирные отношения с Богом, 그리고 да? 즐겁게 된다고 돼 있어요. 이 будешь 화평과 жить 기쁨. в радости и в мире. 그런데 죄를 지으면, А когда согрешит, 죄를 짓고 돌이키지 않으면 а тем более еще не раскается, 그러면은 화평이 깨지고 тогда мир разрушается, 그 다음에 즐거움이 사라지게 돼 и 있어요. всякая радость исчезает. 그러면은 자원하는 심령이 없어요. И тогда не будет вот этого доброхотного сердца у него. 주님 뜻대로 살고자 하는 마음이 안 생겨요. Не появляется желание жить по воле Божьей. 그리고 그 사람을 통해서 어느 누구도 인도되지 않습니다. И через него ни один человек не приведется к Господу. 삼손이 그 들릴라 품에 딱 안겼을 때 Вот когда Самсон находился в объятиях Далилы, 주님을 향한 다윗은. 믿음을 일시적으로 잃어버리잖아요. вот какое-то время он потерял вот эту вот веру в Бога, 자, 눈이 멀었어요. а потом он ослеп, 그러니까 힘 잃었어요. потерял силу свою 능력도 и 상실했어요. всякую способность потерял. 그리스도인이 범죄하면 똑같아요. То же самое, когда христиане согрешают, у них такое 그리스도인이 будет. 범죄하면 И поэтому, когда христианин согрешает, 빛이었는데 вот был светом 자, когда-то, 범죄했으니까 и поскольку согрешил, 죄가 하나님을 가립니다. вот этот грех, он закрывает 그러면 его от Бога, 마음이 어두움이에요. и тогда приходит тьма в сердце. 그리스도인인데 마음이 어두워졌어요. Вот христианин, да, а сердце омрачилось. 그러니까 Поэтому 잘못 생각하고 잘못 판단해요. неправильно уже будет рассуждать, неправильно будет думать. 잘못된 Да? 길을 가게 돼 있는 И 거예요. пойдет по неправильному пути в итоге. 삼손이 그런 거예요. Вот Самсон был 눈이 таким. 멀었다. 어두워 버려요. 앞이. То есть ослеп, что означает? Что впереди полная тьма. 자, 힘도 잃어버렸어요. Потерял силу свою. 어떤 능력도 안 나타나잖아요. Никакой способности не проявляется 여러분, уже. 죄는 도둑하고 Да? 똑같아요. Вот 도둑하고. грех можно сравнить с вором. 그래서 주님의 빛을 받은 그리스도인에게 모든 것을 빼앗아 갑니다. Он все украдет, да, у христианина, который когда-то получил свет от Господа. 뭐 한 가지만 뺏어가는 게 아니에요. Он не заберет только от ног что-то. 다 뺏어갑니다. Он 결국은. украдет, в итоге все 그래서 украдет. 구원받은 사람도 Поэтому и спасенный человек, 범죄했을 때 когда согрешает, 회개하는 것이 마땅해요. это будет правильно, если он покается. 그리고 자백하고 죄를 исповедуется, 버려야 돼요. должен отбросить всякий грех,
철저하게 회개했을 때 다시 빛이 되는 И когда 거예요. четко он покаялся, опять будет иметь свет, будет 그때부터 светить. 다시 정상적으로 살아가게 되는 거예요. С этого времени будет опять заново нормальной жизнью жить. 죄를 딱 붙잡고 А 있으면서 когда держится за этот 양심에 грех, 꺼리끼는 거 да, 딱 가지고 있으면서 совесть, правда, обличает, но все равно он спокойно живет дальше. 주일에 교회에 나오고 В воскресенье приходит в церковь, 모임에도 참석하고 участвует в собраниях. 자, 겉으로 볼 때는 То есть внешне смотрим на него, 경건한 사람으로 보이잖아요. ну, вполне благочестивый человек, так ведь? 진짜 모습은요. А по-настоящему-то он 하나님 앞에서 어둠이에요, 어둠. перед Богом он представляет собой тьму 오히려 полностью. 그것은 И наоборот это 위선. лицемерие полное. 그 위선이잖아요. Это же показное все 그래서 лицемерие. 우리가 이렇게 모일 때에는요. Поэтому, когда мы собираемся, 적어도 자신을 한번 좀 по крайней 돌아보고 모여야 мере, 됩니다. давайте перед собранием оглянитесь на себя. 어떤 작은 Да. 크고 작은 모임에서도 В любом собрании, большом или малом, 모일 때에는 когда собираемся, 우리 가운데 주님 계시기 때문에 поскольку знаем, что среди нас есть Господь, 거룩한 주님이 계셔요. Святой Господь пребывает. 반드시 자기를 돌아보고 Поэтому непременно оглянемся на себя. 어두운 것들, Да, если есть 양심에 что-то 꺼리끼는 것들 темное, задевает совесть, 에서 버리고 мы принимаем решение отбросить все это все, 그리고 함께 모여야 и 되는 거예요. тогда участвуем уже в собрании. 그래야 밝은 그 И тогда уже 빛이 더욱더 밝아지는 거예요. вот этот свет будет еще более 자, ярким. 눈이 밝아지면은요. Когда вот глаза у тебя ясные, зрение ясное, 길이 잘 보여요. ты прекрасно видишь дорогу перед собой. Так ведь? 엉뚱한 데로 안 가게 돼 Ты не 있어요. пойдешь по несуразным 눈이 путям. 너무 밝으니까 올바로 판단하게 돼 있어요. Если глаза у тебя светлые, зрение хорошее, значит будет правильно рассуждать. 어떤 사람이 Есть такие люди, 어떤 의견을 내고 판단을 하는데 вот высказывает свое мнение, рассуждает 고개를 갸우뚱하게 만들어요. и делает так, что 이상하다. 왜 저렇게 собеседник 생각하고 왜 저렇게 판단하지? начинает качать головой. Интересно, почему он так мыслит, вот так рассуждает, думает он, 왜 그럴까요? собеседники. Почему так происходит? 어두워졌기 때문에 그래요. Потому 어두워졌기 что 때문에. туда пришла тьма. 어두운 사람은 Потому что темный человек, 그리스도인답게 생각하지 못하고 그리스도인답게 판단하지 못하게 он 돼 не может 있어요. уже рассуждать и думать, как подобает 이거 христианину. 법과 같은 거예요. 법칙과 같은 Это 겁니다. похоже как на принцип, 자. закон. 그 다음에 이제 주님이 그러면은 И тогда уже Господь, 주의 빛을 비추기 위해서 강조하신 게 뭘까? вот на что Он подчеркивает, чтобы мы светили, как свет Божий? 빛을 등경 위에 둬야 된다 그랬어요. Он говорит, что нужно свечу ставить на подсвечнике. 이거는 뭐 촛대라는 말하고도 Ну, 똑같아요. это похоже на свечу, 자, 그러면은 등경이 뭐예요, 등경? Хорошо, что такое подсвечник? 빛을 등경 위에 두어야만 된다. Что нужно свечу ставить только на подсвечнике. 교회를 말하는 겁니다. Речь идет о церкви как раз. 자, 그 요한계시록 1장 20절에 В 1 главе 20 стихе Иоанна 거기 이렇게 한번 찾아볼까요? 찾아보죠. Давайте 이거 найдем, если мы хотим. Откровение 1.20. Страница 275. 1장 20절. 20 стих читаем 1 главы. «Тайна 7 звезд, которую ты видел в деснице моей, и 7 золотых светильников есть сия. 7 звезд – суть ангелы 7 церквей, а 7 светильников, которые ты видел, суть 7 церквей». 자, 7 촛대는 성전에 있는 메노라를 상징하잖아요. Вот 7 золотых светильников – это то, что было во святилище, семилампадный светильник, минора. 자, 근데 7 촛대는 7 교회다 그랬거든요. Но 촛대는. написано, что а 7 светильников – это суть 7 церквей. 이 촛대 위에 빛을 두는 И 거잖아요. поэтому свет ставится вот над этим светильником. 그래서 우리가 빛을 И 비추려면은 поэтому, чтобы нам светить, 등경, 촛대가 되는 교회에 연결이 돼 있어야 되는 거예요. то есть мы должны вот связаны, если вот как свеча, да, мы как свеча должны соединены быть с церковью, чтобы были на подсвечнике. 주의 몸된 교회를 떠나면서 내가 빛이다. А когда он 틀린 отошел, 말이에요. уходит из церкви, являющейся телом Христом, и говорит, что я являюсь светом, это неправильно. 그건 지식이에요. 자기 지식, 자기 Это 생각이에요. вот только его мысли, его знания и все. 등경 위에 두지 않은 거예요. 그게 То 지금. есть он не поставил себя на подсвечнике. 그래서 게을러서 침상에 뒹굴면서 Вот так же, как ленится, валяется на кровати. 먹고 사는 문제 때문에 Либо из-за вопроса, как прожить в этом мире, 어두운 죄에 연루되어 있으면서 вот как он замешан с этим вот
темным грехом 등경 위에 둔다는 건 말이 안 되는 и 거예요. говорить, что при этом, что он ставит себя на подсвечнике, это абсурд. 그럼 세상의 빛이 못 되는 Да, 겁니다. естественно, он не является 그래서 светом в этом мире. 우리가 이 세상에 사는 동안은 Поэтому, пока живем в этом мире, 거듭난 사람들의 구별된 무리, 즉 교회와 반드시 연결된 가운데 빛을 비추는 거예요. мы должны всегда находиться обязательно с этим отделенным народом, да, то есть с рожденным свыше, и тогда сможем играть роль света. 이 원칙을 벗어나면은 А если отойдем от этого принципа, 이 원칙을 벗어나서 빛을 비춘다는 것은 성경과 다른 얘기가 되는 겁니다. тогда, когда отошел от этого принципа и считает себя светом, это вообще не совпадает с 왜? Библией. 교회와 연결되는 이유가 뭐예요? Почему? Почему мы должны быть связаны с церковью? 교회 안에는 Потому что внутри церкви 성령이 역사하고 계시잖아요. есть действие Святого Духа. так ведь? 성령의 공급하시는 능력으로 사는 거예요, 우리는. То есть и мы живем вот этой силой, да, подкрепляемой Духом Святым. 그래서 공급을 받으려면 당연히 교회 가운데 정상적인 참여, 정기적인 참여가 필수적인 겁니다. И поэтому, чтобы подкрепиться, это естественно, мы должны регулярно быть причастны к церкви. 교회를 떠나서 А когда отходит от церкви, 말씀을 공급을 받는다, и ты будешь, тем не менее, подкрепляться Словом, 성령의 능력을 공급을 받는다, получаешь силу Святого Духа, 그런 일은 нет, 없습니다. такого не может быть. 왜? Почему? 반드시 등경 위에 둬야 되기 때문에 그런 Непременно 거예요. нужно поставить на подсвечники. 여러분이 어떤 설교를 들어도 문제될 거 없지만 Я понимаю, что любую проповедь будете слушать, проблем для вас нет. 아무거나 듣는 것이 왜 틀린 줄 아세요? Но тем не менее, почему это неправильно слушать все подряд? 교회 안에 연결이 안 돼 있어요. Потому что не связано это с церковью. Да, нет. 연결이 안 돼 있어요. Когда нет связи с 구원받은 церковью, 나와 연결이 안 돼 со 있다고요. мною, да, вот это спасенным человеком, это нет связи там. 그러면 어떻게 되죠? И тогда что получится? 공급을 받을 수가 없게 돼 있는 Ты не 거예요. сможешь подкрепиться силой Святого Духа. 근데 몰라요. Да? Но человек не осознает 좋다 и 그래요. говорит только хорошо, хорошо, 좋기는 뭐가 좋아요? замечательно. Говорит, а что там замечательного? 공급이 하나도 안 되는데. Абсолютно, ты не подкрепился. 여러분 신앙생활을 어떻게 하라고 Вот 말씀하셨습니까? как было сказано нам, чтобы мы жили христианской жизнью? 얼굴과 얼굴을 맞대고. Лицом к лицу как раз 아닙니까? написано. 이게 원칙이에요? Это же принцип как раз. 실제로 그리스도인들이 모여야 되는 Вот 거예요? христиане реально должны собираться вместе. 어때요? 얼굴과 에크란을 맞대고 옵니까 Или 신앙생활이? так, как это пишет, духовная жизнь, это лицом к экрану там. 어떤 유명한 사람이 있어도 Какой бы знаменитый проповедующий не был, 개인적으로 그 목사가 나하고 관계를 맺고 살아가고 있냐 그 но 말이에요. есть у меня личные отношения вот с этим пастором, проповедующим и со мною. Живу ли я так? 그럽니까? Так ведь? Бывает так? 아니잖아요. Нет ведь. 하나님은 Да? А Бог 모스크바에서 в Москве, 이 모임 속에서 в этом собрании, 나를 참여케 하시고 여기다가 집어 넣어놨어요. Он поместил меня сюда, чтобы я стал причастником вот этой церкви. Так ведь? 부족한 것이 Да. 있어도 И даже несмотря на недостатки, 아니 개인적으로야 다 부족하지요. каждый из нас имеет недостатки. 아 저도 부족하지요. У меня тоже их есть. 그래도 문제 안 돼요. Но все равно это не должно стать проблемой. Почему? 여러분 목사를 믿고 신앙생활을 합니까? Вы что, веря в пастора, живете духовной жизнью? 우리 가운데 계신 예. 주님을 우리가 믿고 사는 Мы 거예요. верим 주님이 교회를 세우시니까 Господу, который среди нас, потому что Он созидает церковь свою. 부족하면 부족한 대로 주님이 키워가셔요. И Господь работает с нашими 그래서 недостатками. 하나님이 정한 그 질서 속에 들어가기를 힘써야 되는 И 거예요. поэтому нужно стараться войти в этот порядок, установленный Богом. 목사 개인의 Да. 뛰어남 때문에 교회가 잘 세워지는 일은 없습니다, Вот нету 여러분. такого, что церковь будет созидаться успешно благодаря пастору, благодаря его выдающимся достоинствам. 그런 일 없어요. Такого нет. 우리 가운데 계신 주님이에요. Господь, пребывающий среди 거듭난 нас, 사람들 가운데. среди нас, рожденных 이게 하나님이 свыше. 세워놓은 질서니까 Вот такой порядок Бог 여기서 установил. 연결이 돼야 되는데 И мы должны сюда быть связаны, 울타리 벗어나가지고 соединенные, а так вышли через забор, 다른 쪽에서 자꾸 뭘 얻으려고 и там 하니까 в другой стороне хотим что-то, чего-то заполучить. 뭘 얻었다고 칩시다. Ладно, представим, что он получил что-то. 그것이 능력으로 Но 나타나겠습니까? проявляется ли это через силу, да? Проявляется ли это в силе его там? 나타나지 않습니다. Не проявляется ведь. 왜? Почему? 주님이 정하신 법칙을 Потому что 벗어났거든요. 이미 отошел уже от принципа, установленного Богом. 그런 것들이 얼마나 중요한 것인가 하는 걸 모르는 Он 거예요. просто не осознает эту важность всего этого. 우리 안에 있는 Поэтому 목사님들, пасторы, 저를 비롯해서 включая меня, наши 부족한 거 пасторы, 있지요, 연약한 거 у 있지요. нас есть недостатки, свои слабые 누가 стороны. 완전하겠습니까? Кто может быть идеальным 그럼에도 совершенно? 불구하고 Но все равно ведь 우리가 하나로 연결되어 있는 건 뭐예요? то, что мы соединены одним, это что?
적어도 이 연결되어 있는 이 교회 가운데서 주님이 교회를 올바로 세우실 수 있는 능력이 있는 걸 믿는 거잖아요, Мы верим 우리가. в то, что у Бога есть сила, да, чтобы созидать свою церковь. И мы находимся в этой церкви 근데 как раз. 뭐가 부족한 것처럼 А то как будто бы чего-то не хватает 여기 еще. 기웃거리고 저기 Там надо получить 기웃거리고 информацию, там нужно получить. 그러면서 와 이거 좋다, 와 И 저거 говорим, 좋다 그러는데 вот это хорошо, вот за это надо держаться. 그 진짜 좋은 걸까요? А что действительно там действительно хорошее что-то? 정신 나간 사람이 정신 나간 사람. Что за неразумное поведение? 거지가 Представим, что нищий, 여기저기 구걸해가지고 먹고 살잖아요. он и туда, и сюда ходит, да, просит милостыню и живет на 어때요? это. 건강하겠습니까? Ну как вы думаете, при этом он будет здоровым? 어떻게 생각하세요? Как вы считаете? 건강한 사람이 되겠냐고요. Станет ли он здоровым при этом? 그냥 겨우 배고픈 Просто 거를 채울 수는 еле-еле 있겠지만은 утоляет свой 그 голод. 사람이 무슨 건강한 Да? 사람이 Ну 되겠어요? каким он станет здоровым при этом? 신앙생활 그렇게 하는 거 Поэтому 아닙니다. духовную жизнь нельзя вот так проводить нам 우리는 тоже. 거지가 아니에요. Мы 거지가 же не 아니에요. нищие. 우리 да? 구원받은 사람 맞지요? Мы спасенные люди, да? 여러분 구원 받으셨지요? Вы же получили спасение. 모두는 아니더라도 구원받은 사람 있잖아요. 대다수가. А пусть не все, но большинство-то получили спасение. 그러면 그 안에 연결되면 Тогда, и когда мы будем соединены внутри вот этой 주님이 церкви, 부족하지 않게 하셔요. Бог сделает так, чтобы у нас было все. 주님의 공급이 있어요. Чтобы мы не испытывали 그러니까 недостатка. 자라가는 게 있어요. Бог подкрепляет, поэтому мы растем где-то. 필요한 да? 만큼 신앙이 자란 만큼 필요한 만큼 말씀도 알게 되는 거예요. И сколько нужно по мере нашей веры, мы познаем Слово. 어디서 엉뚱한 거 들어와 가지고 А когда что-то другое берем 막 그게 несуразное 옳은 것처럼 얘기하는 거예요. и говорим, что как будто это все правильно, надо за это держаться. 처음에요. Вначале, 젊었을 때 когда ты молод, 남자 만나고 여자 Да. 만나고 ты встречаешься со второй половиной. 처음에는 마음에 Да. 딱 들잖아요. И вначале так все нравится. 다 좋잖아요. 다 И ты 좋잖아요. видишь только достоинство в этом человеке. 시간 지나니까 А потом проходит время. 이것도 문제고 Тут проблема. 저것도 마음에 안 들고 И это не нравится уже. 한 10년 살다가 А еще 10 лет прожили. 이혼. Все, развод. 그렇게 좋았는데 왜 이혼해요? Почему разводятся, когда все нравилось вначале? 똑같은 거예요. Вот 똑같은 то же 거예요. самое. 신앙생활은 그렇게 하는 거 아닙니다. Христианскую жизнь нельзя так проводить. 제가 왜 이런 얘기를 하냐면 Почему я об этом говорю? 소수의 사람들이 그렇게 신앙생활을 하기 때문에 Потому 제가 что 권면하고 경고하는 겁니다. Небольшое количество людей так и живут, поэтому мне приходится назидать, обличать, 그렇게 하면 안 됩니다. что нельзя так жить. 주님의 교회는 Церковь Господня, 깨끗해야 돼. она должна 깨끗해야 быть 돼. чистой. 어디서 주워온 것 가지고 да? 먹고 사는 거 Не надо 아니에요. что-то подбирать где-то и кормиться этим. 그리고 우리가 가르치는 것이 부족하다고 할지라도 Но если даже в наших учениях есть какой-то недостаток, если чего-то не хватает, 구원받는데 Да. 어떤 문제가 있었습니까? 사람들이 но стало ли это препятствием для получения спасения других 신앙생활 людей? 하는데 어떤 문제가 Да? 있었습니까? Были ли из-за этого какие-то проблемы в духовной жизни? 없었잖아요. Не было ведь всего этого. 그리고 무엇보다도 И тем более, более всего, 우리 более 가운데 всего, 주님 계셔요. 주님 среди нас 계셔. пребывает Господь. 문둥병이 들면은요. Вот когда прокаженными становится, 집에 이스라엘 집에 문둥병이 в 들면 израильском доме, когда появлялся вдруг прокаженный, заболевал, 자, 진단을 합니다. 제사장이. во-первых, священник ставит диагноз ему, 그 근데 불분명하면 а если что-то непонятно еще четко, 일주일 뒤에 또 봅니다. через неделю он должен еще раз осмотреть этого больного. 그런데 문둥병이 확실해요. И тут четко устанавливается диагноз, что он прокаженный. 그 벽돌 어떻게 해야 돼요? И что нужно делать с этим камнем, который есть в этом доме? 벽돌 끄집어내요. То есть этот камень нужно вынуть там. 그 다음에 주변에 병든 거 다 И все 긁어내서 язвенные 다 всякие 버려요. вокруг кирпичи там или камня нужно все вынуть и выкинуть его просто. 여러분 교회 안에서도 마찬가지예요. Поэтому в церкви, наверное, то же 엉뚱한 самое. 거 가지고 들어와 가지고 자꾸 Да. 주장하면 Кто-то привносит что-то такое несуразное и будет без конца настаивать. 권면하겠지만은 Конечно, вначале нужно назидать его. 끝까지 Да? 고집하면은 А если до конца будет стоять на этом, упрямиться, 그 벽돌 да, 빼내고 вот так же, как и тот камень вынимают, 주님이 다른 да, 벽돌로 채우실 и 거예요. Господь восполнит другим камнем. 그래서 이런 것들이 엄중하다는 걸 알아야 됩니다. Нужно знать, 엄중하다. насколько это важная проблема, очень серьезная. 그래서 Поэтому
등경 위에 둬야 된다. нужно ставить на 즉 подсвечнике. 올바른 곳입니다. То 올바른 есть 곳. на правильном месте. 마땅히 있을 위치에 있어야 되는 На том 겁니다. месте, где должно быть. 그곳은 바로 등경 위다 그 Это 말이에요. означает как раз на подсвечнике 그렇지 ставить. 않으면 빛을 비출 수가 Иначе он 없습니다. же не может светить тогда. 엉뚱한 이론, 엉뚱한 거 가르침 자꾸 얘기하는 사람들 보세요. Посмотрите на людей, которые держатся за несуразные какие-то теории, без конца учат чему-то непонятному, 무엇이 옳다 несуразному. 그러다는 하는데 Вот рассуждают, говорят, это правильно, это неправильно. 그 놓치고 있는 게 뭐죠? Но при этом они что упускают? 빛이 더 이상 안 비쳐요. Ведь не светят дальше. 그 они 사람 сами. 뒤에 새롭게 거듭난 사람이 안 생겨버려요. Вот через него не появляются рожденные свыше люди, новых людей нет. 교회가 그런 분위기가 И 퍼져버리면 когда вот такая атмосфера создается в церкви, 구원의 역사가 да, 끊어져 버려요. что действие спасения прекращается в этой церкви. 그런 얘기 할 거면 И раз уж говори, хочется сказать о чем-то. 나를 통해서 주님이 무슨 일을 하고 계시는가 살펴보라고요. Сначала нужно посмотреть, а Бог какое действие производит через меня. 어떤 이론 얘기했어요. Рассказал какую-то теорию. 좋아요. Хорошо. 그런데 주님이 당신을 통해서 무슨 일을 했지요? Хорошо, а Господь Бог как работает через вас? 당신 Что Он 누구한테 сделал? 복음 전하고 있죠? Вы кому благовествуете? 주님이 누구를 ходите? 구원받게 했죠? Да? Господь кого спас? 아무것도 없어요. 아무것도. А ведь ничего нет. 텅 빈 헛된 이론 Да. 붙잡고 있다 그 말이에요. Держится за пустую какую-то теорию. 자, 그래서 허리에 띠를 띠고 등불을 켜고 서 있으라 그 Поэтому 말이에요. Петр говорит, что припоясаться, да, и держаться. 그리고 우리가 빛이라면은요. Да будут чресла ваши припоясаны, светильники горящие. 그건 반드시 드러납니다. Поэтому, если мы светим, это обязательно проявится. 숨은 것이 드러나지 않은 것이 없어요. Ничего скрытого не будет явлено. 그래서 너희는 세상의 빛이라 산 위에 있는 동네가 숨기지 못한다 그랬어요. Поэтому сказано, вы являетесь светом, ничего сокровенного, да, вы... Это в каком стихе написано? Где? 예, 마태복음 5장 14절에 От 보면 Матфея 5:14 написано, вы свет мира, не может укрыться город, стоящий наверху горы. 그가 빛이라면은 Если он свет, 가정에서도 보일 거예요. тогда и в семье он покажет, что 그가 он свет. 빛이라면은 И если он свет, 회사에서도 보일 на 거예요. работе тоже будет светить. 그가 빛이라면 학교에서도 보일 Если 거예요. он свет в учебном 다른 사람들이 заведении. 본다 그 말이에요. 다 안다 그 말이에요. Другими словами, все увидят и 그가 узнают. 빛이라면 교회 안에서도 다 보여요. А тем более, если он является светом, и церкви 그가 проявит себя. 빛이라면은 말씀대로 세상에서도 다 알게 될 거예요. И как он, если является светом, и в мире, как было сказано, все будут знать. 그래서 우리는 참으로 부지런히 주님의 영광을 위해서 산다면 우리가 Поэтому, если мы будем стараться прилежно жить для славы Господа, 구별된 마음과 뜻으로 행하고 있다면 если мы действительно отделили себя с таким сердцем и живем для Господа и поступаем, 세상은 우리를 통해서 тогда 주의 этот 빛을 мир 보게 될 겁니다. через нас увидит свет Господа. 주님이 결국은 영광을 받게 И 될 в итоге 거예요. кто будет прославлен? Сам Господь. 자, 예수님은 두 가지를 얘기했습니다. Вот Иисус говорил о двух символах, да? 소금과 О 빛입니다. соли и 소금과 о 빛. свете. 그래서 그리스도인은 세상에서 누구인가라고 물을 Поэтому, 때 когда спросят, кем являются христиане в этом мире, 아주 기억하기 쉽게 단순하게 얘기했어요. тогда очень легко, да, чтобы было легко запомнить, Иисус сказал, 너희는 세상의 소금이다. вы 너희는 세상의 соль 빛이다. земли, вы свет мира. 그러니까 우리도 поэтому- 소금과 빛이라는 이 가르침을 잊지 말아야 됩니다. Поэтому, естественно, мы не должны забывать об этом учении, связанном с солью и светом. 그리고 빛을 비추고 빛으로서 살아가야 되는 И 것이 будем 맞아요. жить как свет, да, вот это будет 그래서 правильно. 우리 안에 그런 삶이 가득하기를 정말 Я желаю, чтобы 바랍니다. все из нас жили вот такую жизнь в нашей 그런 церкви. 삶을 위해서 서로를 위로하고 서로를 Для этого мы 격려하는 должны 것이 마땅한 거예요. Утешать, подбадривать других, это будет правильно. 예, 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Бог. 저희를 세상의 소금과 빛으로 두시고 주님의 역사를 이루심에 감사합니다. Благодарим, Господь, что избрал Ты нас, как свет и соль в этом мире, и действуешь через нас. 깨끗함 가운데 주님 앞에서 살아가도록 일깨워 주시옵소서. Господь, пробуждай нас, чтобы мы в чистоте жили перед Тобою. 빛의 자녀로서 합당한 삶을 살아가도록 일깨워 И 주시옵소서. пробуждай нас, чтобы как чадо света жили достойно жизнью. 저희의 삶과 말을 통해서 더 많은 사람이 주님께 돌아올 수 있도록
우리 가운데 역사하여 Если среди нас, 주시옵소서. Господь, чтобы через наши слова и дела как можно больше людей захотели прийти к Господу. 저희가 세상에 있는 동안 주님의 몸된 이 교회를 더욱더 깨끗하게 보존해 И 주시옵소서. пока живем в этом мире, сохрани, Господь, в чистоте нашу церковь. 가까이 다가온 하계 수양회를 통해서도 또 주님이 예비하신 영혼들 구원 얻도록 우리 가운데 은혜로 임해 주시옵소서. Господи, приближается летняя конференция, Господь. Усмотри вот эти души, которые Ты приготовил для того, чтобы они могли участвовать в этой конференции и получить благодать спасения. 교회 리몬트 하는 일도 순적하게, 안전하게 마무리될 수 있도록 모든 것을 И 지켜주시옵소서. усмотри, Господь, все, чтобы благополучно, Господь, без всяких каких-то случаев у нас завершился ремонт фасада церкви. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수님 이름으로 И во имя 기도드립니다. искупившего нас и воскресшего нашего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. 아멘. Аминь.